감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 오후에 또 한 자리에 모아주시고 주님의 말씀을 상고하도록 도와주셔서 Спасибо, 감사합니다. что после обеда собрал нас здесь вместе, чтобы вместе разбирать Писание. 우리 가운데 함께 하셔서 하나님이 우리에게 어떠한 사랑을 부어주셨는지 알도록 역사하여 주시옵소서. Пребывай, Господь, с нами и действуй так, чтобы мы всегда понимали, какую же любовь великую Ты излил на нас. 참된 믿음으로 하나님의 자녀로서 살아갈 수 있는 은혜를 베풀어 주시옵소서. Дай Ты благодать, чтобы мы жили с истинной верой, как подобает детям Твоим Божиим. 특별히 이 교회를 통해서 더 많은 사람이 구원 얻도록 주님 도와주시옵소서. Господь, помоги этой церкви питерской, Господь, чтобы через эту церковь как можно много душ получили спасение. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하여 И в 주시옵소서. этот час Духом Святым Божьим веди нас. 예수님의 이름으로 Во имя Иисуса 기도드립니다. Христа мы молились. 아멘. Аминь. 예, 마가복음 Евангелие от Марка, 1장입니다. первая глава. 마가복음 1장 Марк, первая глава. 마가복음 1장 Итак, первая глава, 14절 15절입니다. 14 и 15 стихи. Читаем. «После же того, как предан был Иоанн, пришел Иисус в Галилею, проповедуя Евангелие Царствия Божия, и говоря, что исполнилось время и приблизилось Царство Божие, покайтесь и веруйте в Евангелие». 예, 오늘 오후에는 이제 두 번째 영적인 사실 구원하시는 하나님에 대해서 얘기해 보겠습니다. После обеда мы будем говорить о втором духовном факте, о Господе Спасителе. 더 정확하게 얘기하면은 하나님의 사랑에 대해서 함께 상고해 보려고 А если 합니다. точнее сказать, будем вместе говорить о любви Божией. 우리 지금 방금 읽은 말씀 속에서 Итак, то, что мы сейчас прочитали, 예수님께서 갈릴리 지방에 오셔가지고 하나님의 복음을 전파하셨다는 기록이죠. тут написано о том, как Иисус пришел в Галилею и проповедовал Евангелие Царствия Божия. 복음 자체가 기쁜 소식입니다. Само Евангелие означает радостную весть, благую весть. 거기 15절이 내용이거든요. Это содержание уже 15 стиха. 이제 때가 찼고 하나님 나라가 가까웠다. Что исполнилось время и приблизилось Царствие Божие. 하나님 나라가 가까이 왔다 그 말은 И эти слова «приблизилось Царство Божие» 예수님 자신이 하나님 나라이시고 예수님 자신이 그 나라를 가지고 오신 겁니다. говорит о том, что Иисус Христос сам есть Царство Божие, и Он пришел с этим царствием. 이 하나님의 나라에 들어가기 위해서는 복음을 믿어야 된다고 말하고 있습니다. И говорит о том, чтобы войти нам в это Царствие Божие, нужно уверовать в Евангелие. 그래서 방법은 Есть один способ, 회개하고 복음을 только 믿으라. покаяться нужно и уверовать в Евангелие. 여기 회개하고 복음을 믿으라 같이 한번 해볼까요? Давайте вместе скажем, покайтесь и веруйте в Евангелие. Покайтесь и веруйте в Евангелие. 매우 단순한 말씀이잖아요. Насколько простые слова, да? 어떤 조건도 붙이지 않았고 Без всяких условий тут. 자, 회개하고 복음을 Покайтесь 믿으라. и уверуйте в Евангелие. 자, 회개하고라는 말은 И это слово «покайтесь», 죄인임을 인정하고 признав, что ты грешник, 예수 그리스도를 통해서 하나님께서 하신 일을 받아들이라 믿으라 그 말이에요. и принять и поверить в то, что Бог сделал через Иисуса Христа. 믿으라라고 얘기를 И 했으니까 поскольку сказано «веруйте», 이미 это 우리의 죄의 문제를 다 해결했다는 말입니다. уже имеется в виду, что наши проблемы решены с грехом. 죄를 다 용서해 두었으니까 И поскольку уже простил все наши грехи, 그 소식을 듣고 человек должен услышать эту весть 자, 믿으라 이렇게 얘기한 и 거예요. поверить.
веруйте 여러분, написано. 믿는 데는 힘이 드는 게 아니에요. Вообще в вере, да, не требуется силы также. 믿기 위해서 우리가 선한 행동을 해야 되는 것도 아니고 Во-первых, чтобы поверить, там не требуются наши добрые дела. 우리가 세례를 받아야 Да. 되는 것도 아니고 И креститься тоже не значит, это не является 성격이 условием. 전혀 다른 문제입니다. 그래서 там 믿으라라는 말은 Слово веруйте там несет совершенно другой характер. 여기 잡아 Оставьте 뭐안 здесь. 잡아 두셔도 될 것 Ну, можно не 같습니다. оставлять. 사도행전 3장 한번 Давайте 봐봐요. откроем Деяния, 3 глава, книга Деяний, глава 3. 사도행전 3장 3 глава, 19절입니다. 19 стих. 같이 읽어보죠. Давайте читаем вместе. 3장 Итак, 10. 예, 예. читаем. Итак, покайтесь и обратитесь, чтобы загладились грехи ваши. 자, 여기 보면은 회개하고 복음을 믿으라라는 말을 조금 더 풀어서 말씀하고 И 있어요. как бы немножко в расширенном виде, да, дополнительным пояснением говорится, здесь имеется в виду, покайтесь и уверуйте Евангелие. 그러므로 너희가 회개하고 돌이켜 그랬죠. 회개하고 돌이켜. Смотрите, тут помимо покайтесь написано и обратитесь. 즉 아브라티티 하면은 방향 전환을 얘기하는 거예요. Обратитесь, это означает повернуть направление, да, поворот направления. 죄인이라는 것을 인정하고 즉 회개하고 이제 예수님께로 돌이키라 그 말이거든요. То есть признаться, что ты грешник, покаяться и 그다음에 обратиться к Иисусу Христу, 너희 죄 없이함을 받으라 그랬어요. чтобы загладились грехи ваши. 러시아어 동사는 자글라질 이렇게 돼 Это 있는 на русском 거잖아요. написано загладились. 뭐 주름진 것이 있으면은 뭐 하여튼 Ну, 펴야지요. действительно, если там морщинки какие-то есть, складки, надо просто разгладить, да? 자, 근데 이거 과거로 돼 있습니까? Но тут 혹시 написано, 동사가 чтобы загладились 이미 грехи. 한 거죠, 이미 한 거. Они 아니라고 네, 앞으로. это будущее. 자, 어찌 됐든 여기 보면은 Значит, здесь смотрите. 우리는 회개하고 죄 없이 함을 받는 겁니다. Значит, 죄- мы каемся и получаем прощение грехов. Все, уже грехов нет. 이 말은 Это говорит о том, 죄 용서가 이미 되었다는 얘기예요. это говорит о том, что уже прощение грехов состоялось. 믿으라 혹은 뭐 받으라 이런 말은요. Вот эти слова «верьте» или «примите» это означает, 이미 회개한 자에게 죄 용서가 다 이루어졌기 때문에 이 사실을 받아들이라 이 말입니다. это имеется в виду «покайтесь», да? То есть, если ты уже покаялся, прими только факт о том, что твои грехи уже прощены. 반대로 사람 편에서는 И с другой 할 일이 стороны, 없다는 얘기예요. это говорит о том, что человеку уже ничего не надо делать. 죄 용서를 하나님이 예수 그리스도를 통해서 다 했기 때문에 Поскольку Бог уже совершил это, да, прощение грехов через Иисуса Христа, 말씀을 통해서 그 사실을 мы 듣고 должны через Слово услышать об этом факте 그 죄 용서하신 큰 사랑을 받아들이라 그 и просто 말입니다. принять эту большую любовь, связанную с прощением грехов. И все. 복잡하게 생각할 것이 없어요. Не надо тут усложнять, 그리고 думать. 이 말은 И эти слова 마가의 버전이에요. – это версии Марка. 우리가 찾았던 Да? 요한복음은 Как мы нашли вот Евангелие от Иоанна. 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없다 Помните, 그랬잖아요. где написано было, кто не родится свыше, не может войти в Царствие Божие? 요한은 하나님 나라에 들어가는 것을 거듭나야 들어간다 이렇게 얘기한 Вот Иоанн 겁니다. говорит о том, вхождение в Царство Небесное – это связано с рождением свыше. 우리 영혼과 관련되어서 얘기할 때 이렇게 말한 거고 А вот так это сказано в связи с нашей душой. 마가는 회개하고 복음을 믿으라 그랬을 А 때는 когда Марк говорит «покайтесь и уверуйте Евангелие», 복음을 믿음이라는 수단을 통해서 받아들이라 그 말이에요. что ты это прими через такое средство, как веру в Евангелие. 러시아에서는 야구가 유행하지 않는 것 같아요. Мне кажется, в России бейсбол еще не так вот популярен. 공을 던지면 Когда бросает мяч там, 장갑으로 딱 да, 받잖아요. кожаные перчатки принимают. 이 장갑 자체가 Да. 믿음입니다. И 믿음. представьте, что эта перчатка кожаная есть вера. 자, 그래서 Поэтому 약간 뉘앙스는 다르지만 Конечно. 근본적으로는 같은 얘기예요. 관점이 조금 다를 то есть в 뿐이지. этих двух рассказах немножко есть нюанс, различия есть, да, но по сути своей это говорит об одном и том же. 자, 그래서 회개하고 구속의 복음을
믿는 자입니다. Итак, человек, который покаялся и поверил в факт искупления. 그 사람을 영생에 이르게 하는 И 거예요. этот человек будет иметь жизнь 그래서 вечную. 여러분 편에서는 아무것도 할 일이 А с 없습니다. вашей стороны ничего не нужно 네, делать. 오늘 오후 시간에는 Вот сегодня, поэтому после обеда, 하나님이 예수 그리스도를 통해서 하신 일을 듣고 받아들이는 거예요. вы только слушайте о том, что Бог сделал через Иисуса Христа, и принимайте, и все. 그래서 영생을 얻는다, 거듭난다, 복음을 믿는다 그럴 때 가장 기본적인 개념이 죄 용서입니다. И самое важное понятие, да, вот что связано с получением спасения, рождения свыше, это связано с получением прощения грехов. 구원이라는 말은 Слово спасение, 방금 이야기 드린 모든 것들을 포함하는 말이에요. как я сейчас перечислил, да, это все включает. 자, 지금부터는 뭘 기억을 해야 되냐면 С этого момента, что вы должны запомнить, 그 구원의 기초는 что основа этого спасения, 죄 용서입니다. она связана с прощением грехов. 그래서 어떻게 우리 죄를 하나님께서 용서하셨는지 그 사실을 이제 성경에서 찾아서 읽고 받아들이면 되는 И будем 겁니다. теперь в Библии находить, искать вот это, да, о том, как Иисус простил наши грехи. 그래서 죄는 내가 지었고 Грех-то я совершил. 용서는 누가 하셔요? А кто прощает? 내가 하는 거 아니고 하나님이 하시잖아요. Не я прощаю, Бог прощает, да? 그러니까 우리는 하나님이 어떻게 용서했는가만 들으면 И 됩니다. поэтому нам нужно только услышать, как Бог простил нас. 그래서 믿음은 들음에서 나며 그랬잖아요. И поэтому говорится, вера от слышания. 하나님께서 어떻게 우리 죄를 용서하셨는지 Как Бог 이 услышать 사실을 то, 들으면 되는 거예요. как Бог простил наши грехи. 그리고 사람이 거듭난 것은 썩어질 씨로 된 것이 아니요 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라 И 그랬으니까 написано, поскольку возрожденное не от тленного семени, а живого Слова Божьего. 구원 얻을 수 있는 말씀, 영생 얻을 수 있는 말씀, 거듭날 수 있는 말씀을 들으면 됩니다. Нужно только нам послушать слова для получения спасения, рождения свыше и получения жизни вечной. 여러분 회개하셨습니까? Можно вас спросить, вы покаялись? У вас было покаяние? 회개하셨어요? Покаялись? 뭐 어렵습니까? Или сложно это сказать? 회개하셨느냐고 제가 묻잖아요. Я же спрашиваю, у вас было покаяние? 그러면은 점심은 드셨어요? Хорошо тогда, вы победали? 모르시겠어요? Не знаете, да? 점심을 안 드셨네요. Значит, вы не обедали? 아니 점심을 드셨냐 그러면 당연히 아이 맛있게 먹었지요 뭐 먹었지요 해야죠. Когда я спрашиваю, вы победали, естественно, вы отвечаете, да, да, мы вкусно поели. 그만큼 회개라는 것은 확실한 거예요. Настолько вопрос покаяния должен быть четким и ясным. 어이 거듭났다고 내가 하나님 자녀라고 하면서 내가 회개를 했는지 안 했는지 모른다 있을 수도 없는 Ну, 일이잖아요. когда несуразно, да, говорит человек, что получил спасение, родился свыше, а вот покаялся или нет, не может ответить. 그때는 그 날짜는 내가 기억을 못 하더라도 Но пусть я не помню то время, ту дату, да, число, когда я получил. 틀림없이 마음을 돌이키는 하나님께로 돌이키는 그 경험은 있을 Ну, 거다 그 точно, да, все 말이에요. равно был такой опыт, да, переживания, когда ты покаялся перед Богом, что ты понял, что ты грешник, обратился к Богу. 질문을 바꿔서 Хорошо, поменяем вопрос. 그런 때가 있었습니까? Это было у вас то время или нет? Было то время. 그런 경험이 있어요? Этот опыт переживаний был у вас? 그렇죠. Да, 왜냐하면은 죄를 모르는 사람에게 Вот представляете, человеку, который не знает о грехе, 복음이 잘 안 믿어져요. если говорите только ему Евангелие, он не поверит. 특별한 경우에는요. Только в исключительных случаях 복음부터 얘기해 줄 때도 있어요. бывает, что нужно ему сразу с Евангелия нужно начинать, 하나님의 사랑을 알게 하고 чтобы он познал Божью любовь, 왜 내게 이러한 사랑이 필요한 거를 거꾸로 죄에 대해서 설명해 줘도 괜찮아요. и потом он должен понять, да для чего мне нужна эта любовь, и потом уже объясняешь о грехе, можно в обратном порядке, ничего 그런 допускается. 특별한 경우에 Но это в исключительных 우리는 случаях. 일반적인 Да. 성경의 방식대로 복음을 전하려고 합니다. А мы хотим проповедовать по универсальному библейскому 그래서 способу. 오늘 회개하고 복음을 믿으라 이거는 잊지 마세요. Хотя бы сегодня запомните вот это, что покайтесь и уверуйте 이건 Евангелие. 누구의 이야기입니까?
예수님이 그렇게 말씀하셨어요. Чьи это слова? Иисус Христос так сказал. 그러니까 회개하고 복음을 믿는 이 순서대로 우리는 죄 용서를 받는 И 겁니다. поэтому по этому порядку, покаявшись и уверовав в Евангелие, получаем прощение 자, грехов. 우리는 이제 회개해야 된다는 것은 이미 알고 Мы 있잖아요. уже знаем о необходимости покаяния. 인간의 죄인됨은 이미 충분히 들었으리라고 Уже 생각합니다. Я верю, что мы уже достаточно услышали о том, что человек грешник. 그러니까 회개하고는 이미 끝났어요. Хорошо, уже покаянием все закончили. 영생을 얻기 위한 회개는 끝났으니까 50%는 Да. 이루어졌어요 То 지금. есть, получается, мы уже услышали, да, о покаянии для жизни вечной, уже на 50% мы выполнили 그럼 задание. 이제 우리는 복음을 믿으라가 필요한 Теперь 거니까. уже остается уверовать в Евангелие. 성경에서 무엇을 복음이라고 하는가 찾아야지요. Давайте найдем в Библии, да, что же означает Евангелие в Библии. 누가복음 1장 77절에는 Евангелие от Луки, 1 главе 77 죄의 стихе, 사함이라 그랬습니다. 죄의 사함으로 말미암는 구원. спасение в прощении грехов сказано. 우리는 하나님의 용서가 필요하고 То есть мы нуждаемся в прощении от Бога, 하나님이 용서해 두신 사실이 복음이 되는 겁니다. и благой вестью является вот этот факт прощения. 에덴 동산에 죄가 들어왔잖아요. Если грех пришел в Эдемский сад, 그래서 처음 범죄한 아담은 어떻게 되었는지부터 살펴보면 아주 성경이 쉬워져요. очень легко будет понять Библию, если поймем, да, что теперь стало с этим Адамом, что стало с ним. 에덴 동산으로 가봅시다. Возвращаемся в Эдемский сад, 창세기 3장 21절. Бытие, 3 глава, 11 стих. 21절. 21 стих. 1, 20. 같이 읽어보겠습니다. 3장 21절. 3:21, еще раз извините, давайте читаем. «И сделал Господь Бог Адаму, жене его, одежды кожаные, и одел их». 하나님께서 아담과 하와를 위해서 가죽옷을 지어서 입혀주셨습니다. Получается, Бог для Адама и Евы, жены его, да, сшил кожаную одежду и одел их. 그들은 하나님께 반역하고 범죄했습니다. То есть они пошли против Бога, согрешили, да, Адам и Ева. 즉시 그들이 벗었다는 것을 알았기 И 때문에 поскольку они сами точно тут же осознали, что они нагие, без одежды, 수치를 가리기 위해서 무화과 나뭇잎 잎을 엮어서 치마를 해 입었잖아요. и чтобы скрыть свою стыдобу, да, они вот сделали опоясание из смоковных листьев и сами да, и надели. 2장 7절에 무화과 나뭇잎 치마가 나오고 В 3 главе 7 стихе упоминается вот это вот опоясание из смоковных листьев, 21절에는 а в 21 가죽옷이 стихе 나옵니다. уже упоминается кожаная одежда. 두 종류의 옷이 있는데 Получается, два вида одежды. 하나님이 가죽옷을 해 입히셔서 아담과 하와의 부끄러움을 가리워 주셨습니다. И Господь шил для них кожаную одежду и скрыл их наготу. 그래서 그들은 죄 용서를 받은 거예요. Тем самым они получили прощение 하나님이 грехов, 죄를 가리워 주셨다 그 потому 말이거든요. что сам Бог прикрыл их грех. 로마서 4장에 여기 잡아두시고 Поставьте закладку к Римлянам 4 глава. 로마서 4장에 이렇게 나오거든요. Там написано так, к Римлянам, глава 4. 4장 7절에 보면은 В 7 стихе 인생의 큰 행복이 참된 행복이 무엇이냐 그럴 때에 истинное счастье человека в чем заключается, когда спросим. 7절 읽어보죠. Читаем 7 стих. Блаженны, чьи беззакония прощены и чьи грехи покрыты. 자, 불법을 사하심을 받고 죄를 가리우심을 받는 자가 복이 있다 То есть 그랬잖아요. счастье заключается в прощении беззакония и чьи грехи покрыты. 자, 가죽옷으로 죄를 가리워 주셨어요. То есть прикрыл их наготу и грех с помощью кожаной одежды. 죄는 있지만은 Грех-то есть, 가죽옷으로 가리워 주셨으니까 하나님이 보시지 않겠다. Но 문제 если- 삼지 않겠다 그 и 말이잖아요. поскольку эти грехи покрыты кожаной одеждой, это означает, что Бог уже не видит как бы этого греха, это не будет для него проблемой. 그런데 그들이 스스로 해 입었던 무화과 나뭇잎 치마는
Ну вот это опоясание смоковных листьев, которые они сами шили, 불완전한 사람이 만든 불완전한 옷이기 때문에 поскольку это несовершенная одежда, созданная несовершенным человеком, 그들의 죄를 가리울 수가 없었던 겁니다. вот это опоясание не могло сокрыть их грехи. 죄를 가리울 수 있었다면 가죽옷을 해입히지 Вот если 않으셨겠지요. бы эта одежда смогла бы сокрыть их грехи, тогда незачем было Богу кожаную одежду делать так. 그래서 무화과 나뭇잎 치마는 불완전한 옷입니다. Поэтому опоясание смоковных листьев – это несовершенная одежда. 이 두 종류의 옷이 우리에게 말하고 있는 것이 무엇인가 우리가 생각을 해봐야 И 되죠. поэтому человек должен все же поразмыслить, о чем же говорят эти два вида одежды. 여기 하나님이 지어서 입혀주신 이 가죽옷은 Кожаная 어떤 одежда, 성격을 가질까요? вот которую Бог шил им, да, и одел их, да, вот какой характер носит эта кожаная? 이사야 성경 Исайя, 61장입니다. 61 глава, Исайя 61, 10절 10 стих. Давайте читать. «Радости буду радоваться о Господе, возвеселится душа моя о Боге моем, ибо Он облек меня в ризы спасения, одеждою правды одел меня, как на жениха возложил венец, и как невесту украсил убранством». 마치 아담의 고백 같죠. Это как похоже на исповедь Адама, 하나님으로 말미암아서 크게 기뻐한다. что буду радоваться о Господе великом. 특히 내 영혼이 내 하나님으로 인하여 즐거워한다. И возвеселится особенно душа моя о Боге моем. 왜 А 그랬을까요? почему? 인생 중에 가장 그 행복한 결혼 얘기를 끄집어내고 있습니다. Тут как бы 비교하고 있습니다. сравнивается, да, самый счастливый момент там у каждого человека с моментом бракосочетания. 얼마나 크게 기뻐하고 즐거웠으면은 Насколько была велика радость и веселье. 거기 10장 중반에 보면은 신랑이 사모를 쓰고 신부가 자기 보물로 단장함 갖게 하셨다. Что одел меня как на жениха, возложил венец, и невесту украсил убранством. 결혼식의 기쁜 풍경을 지금 딱 비유하고 있잖아요. Здесь сравнивается, да, с радостной атмосферой счастья во время бракосочетания. 뭐가 이렇게 기쁜 일이었을까요? А что же было такой радостью, да, вот поводом для радости, веселья? 거기 그가 구원의 옷으로 내게 Он 입히시며 облег меня в ризы спасения. 죄에서 구원하는 옷이었다 그 То 말이에요. есть вот 죄를 эта 가리웠으니까. одежда, она прикрыла грех, поэтому это одежда спасения от 즉 греха. 죄를 용서해 주셨다 그 말이죠. То есть имеется в виду, что грехи прощены, да? 그리고 또 한 가지 역할이 А 있어요. еще одна роль этой 두 одежды. 가지 의미가 들어 Тут 있는데 два смысла мы должны увидеть. 죄를 용서해 주신 것과 То, что простил грехи наши, 그다음에 의의 겉옷으로 затем 내게 더하셨다. одеждою правды одел 그것은 меня. 하나님 앞에 섰을 때 의의 겉옷이다. 그 말이 무슨 Это 말이겠어요? означает, что ты стоишь уже в одежде правды. Что означает? 하나님이 나를 의롭다고 인정을 해 주신다 그 Это 말이에요. означает, что Бог меня признает уже оправданным. 그러니까 Он оправдал. 아담의 가죽 옷에는 죄 용서와 의롭다 하심이 함께 있는 겁니다. Поэтому в кожаной одежде Адама мы должны увидеть и прощение грехов, и оправдание. 그 점에 있어서 무화과 나무 잎 치마는 아무짝에도 쓸모가 없었던 И с этой 거예요. точки зрения, если сравнить вот это опоясание смоковных листьев, то есть ни на что уже было негодно. 자, 64장 64 глава, 5절 6절입니다. 5-6 стихи. Ты милостиво встречал радующегося и делающего правду, поминающего тебя на путях твоих. Но вот ты прогневался, потому что мы издавна грешили, и как же мы будем спасены? Все мы сделались как нечистые, и вся праведность наша, как запачканная одежда, и все мы поблекли, как лист, и беззакония наши, как ветер, уносят нас. 자, 5절에 В 보면은 5 стихе. 우리가 범죄함으로 하나님이 진노를 Что 하셨는데 ты, Бог, прогневался из-за грехов наших. 사람이 범죄하는 이 현상은 아주 오래되었다. И это уже издавна человек грешит. 얼마나 오래되었느냐? Насколько издавна грешит, 에덴 동산까지 거슬러 올라가는 거예요. это значит, нужно идти назад к Эдемскому саду. 그렇게 오래되었는데 이 현상이 우리가 어떻게 구원을 얻을 수 있으리까 그랬죠. Это явление очень давнее. И как мы теперь будем и спасены?
우리는 다 부정한 자 같다. Все мы сделались как нечистые. 즉 우리는 다 죄인이다 그 То 말이에요. есть означает, что все мы грешники. 우리의 의는 다 더러운 옷과 И вся 같다. праведность наша, как запачканная 우리의 одежда. 선한 행동도 사실은 다 더럽혀진 옷과 같다는 И 거예요. наши все добрые дела, на самом деле, это как запачканная одежда. 우리가 선행을 하더라도 Даже мы совершаем добрые дела, 이건 하나님이 받을 만한 선이 될 수가 없습니다. но они не могут стать такими добрыми или благом, чтобы Бог мог принять. 완전한 의를 행할 수가 없기 То 때문에 есть 그래요. потому что мы не можем совершить, то есть исполнить истинную правду. 사람은 선한 행위를 할 때조차도 자기 몫을 두고 합니다. Ведь согласитесь, когда человек совершает добро, все равно что-то он заимеет и для себя, так ведь? 자기를 위한 몫이 Да, 있어요. там есть своя доля какая-то. 1차적으로 Прежде всего, 내가 선한 행동으로 남을 돕는다면 вот если я помогаю, оказывая добро другому человеку, 나에게 기쁨이 все 되고 равно я испытываю сам радость при 내가 этом. 내가 선한 일을 했다는 보람도 느끼고 Я чувствую, что я молодец такой, что я 결국은 совершил добро. 자기를 위로하고 자기를 높이는 일이 И в 같이 있는 итоге 거예요. тут совместно идет, да, самоутешение и себя немножко возвышаешь. 그래서 우리의 의, 사람의 의는 깨끗할 поэтому 수가 없어요. человеческая праведность, она не может быть чистой 그 더러운 полностью. 옷과 같은 거예요. Поэтому схожа с запачканной одеждой. 아이가 Вот ребенок, 내가 배고프다고 하니까 когда я сказал, что я голоден, 아이가 빵을 떼어주는데요. ребенок дает мне кусок хлеба, делится. 놀이터에서 놀아가지고 막 손이 Да. 흙범벅이에요. Но с грязными руками, да, он с этими руками только что играл там на игровой площадке. 빵 떼주는데 И вот мне дает этими руками хлеб, 막 흙 다 묻어가지고 а там уже загрязненный хлеб. 분명하게 나한테 선행을 베풀었는데 Явно 더러운 он 거 хотел 묻어 оказать мне 있잖아요. добро, но там уже грязь есть в этом. 인간의 선행이라는 것이 Вот 그렇습니다. такое человеческие дела добрые 그래서 такие. 선행에 길들여진 사람은 그거 알아요. И человек, который привык делать добро, он знает. 선을 행하고도 자기 안에 죄 때문에 갈등하고 고민하게 돼 И 있습니다. даже совершая добро из-за своего греха внутри, он все равно испытывает внутренний конфликт, да, противоречие, как мучается. 저는 над 젊을 этим. 때 이것이 제 삶의 숙제였어요. Вот это было для меня задание молодости, 왜 카톨릭이었는데 потому что я тогда был католиком. 많은 선행을 배웠어요. И многому я учился тому, что нужно совершать много 배운 добра. 대로 행하는데 Вот как научен был, так и поступал. 여기 말한 대로 온전하지가 않은 거예요. Но я так понял, что это было несовершенно. 그래서 어떻게 하면은 온전하게 정말로 100% 순수한 선을 행할 수 있을까 인간이 И как человек думал, да, может так совершить добро, чтобы там была стопроцентная чистота. 불가능하다는 거 알았습니다. Я понял, 구원받기 что 전에. до получения спасения я понял, что это невозможно. 근데 나중에 성경 이런 성경들 보면서 참 вот 기뻤어요. 내가 И когда- 헛된 경험은 아니었구나. И когда читал вот эти местописания, я потом понял, что у меня был не зря этот опыт. 여러분 아셔야 됩니다. И мы должны все знать, 사람의 선행은 человеческое добро, 더러운 옷과 같은 거예요. оно похоже, 온전하지가 않습니다. оно несовершенно. Это 하나님이 받으실 만한 거룩함이 될 수가 없다는 걸 알아야 как 됩니다. запачканная одежда. Она не может стать таким святым, чтобы Бог мог принять. 그래서 우리는 쇠폐함이 ip사귀 같다. ip사귀처럼 부스러져 버린다 그 И 말이에요. все мы поблекли, как лист. То есть, как листья, да, вот эти поблекшие, раскрошимся. ip사귀가 말라서 다 바스러져 버리니까 И как высохшие листья, они крошатся, 그대로 부끄러움이 드러나요. 죄가 да? 드러나요. И потом уже как есть, вот эта нагота наша, наш грех показывается. 바람같이 그래서 우리를 다시 몰아가는 겁니다. И поэтому 죄가 грех, как ветер, уносит нас. 어디로 몰아갑니까? Только куда уносит? 사망과 К смерти, 심판과 к суду 지옥 형벌로 и к 몰아간다 그 наказанию в 말이에요. аду. 그래서 무화과 나뭇잎치만은 쓸모없어 Поэтому 무익한 것이었던 거죠. Опоясание неспокойных листьев, она не нужна, никуда не пригодна. 그러니까 사람의 손으로 행한 선으로 То есть, 죄를 가리울 수 없다는 것이 틀림없습니다. точно, да, добрым делом, совершенным, да, человеческими руками невозможно скрыть грех. 거룩하신 하나님이 지어주신 가죽 옷이 필요했던 거고 Требуется кожаная одежда, шитая святыми Божьими 여기 руками. 가죽 옷에 예수 그리스도를 발견할 수 있습니다. В этой 가죽 кожаной 옷에서 одежде, да, мы можем обнаружить Иисуса Христа. 죄인인 아담을 위해서 Ради грешника Адама 가죽 옷을 입혀 주셨는데 Бог одел кожаную одежду, 가죽을 얻기 위해서는 짐승이 대신 죽어야만 됐던 а 거예요. требуется жертва 피 흘리고. животного, да, с пролитием крови для того, чтобы из этого
это животное сделать кожаную одежду. 이해되셨죠? Понятно, да? 짐승이 대신 죽어서 얻어진 것이 가죽 옷이다 그 말이죠. Когда животное умирает, да, и потом уже получает кожаную одежду. 창세기 3장에는 그래서 두 옷을 대조하고 И 있습니다. поэтому в сравнении там говорится о двух видах одежды в Бытие 3 главе. 창세기 4장에는 두 가지 제사가 А 나옵니다. вот в 4 главе уже описываются два вида жертвоприношения. 아담의 두 아들 가인과 아벨이 Вот 있었는데 у Адама было два сына, Каин и Авель, 둘이 하나님께 제사를 드린 거예요. и оба принесли дар Богу, дар. 자, 그래서 Богу, да? Как 가인은 жертвой. 농사 짓는 자였기 Каин был 때문에 земледельцем. 뭐 1년 수확물 중에서 좋은 걸로 드렸겠지요. Скорее всего, он самый лучший от своих плодов принес, земледелие 근데 принес. 아벨은 양치는 А 자였어요. Авель был поступас овец. 양의 첫 새끼와 기름으로 И, 드렸다 이렇게 돼 и 있거든요. написано, что Авель принес первородное от скота своего и тук их. То 근데 есть жир. 하나님이 아벨의 제사를 기쁘게 받으시고 예. 가인의 제사를 받지 Но 않으셨잖아요. написано, что Бог с радостью принял дар от Авеля, а дар от Каина не принял. 자, 이것에 대한 тогда. 해석이 성경에서 해석을 찾기가 사실은 어려워요. На самом деле трудно найти пояснений насчет этих событий в Библии. 요한일서 3장에 보면은 이렇게 나와요. Давайте посмотрим 요한일서 3장 1 Иоанна, 3 глава. Первое послание Иоанна, глава 3. 3장 12절입니다. В 12 стихе читаем. «Не так, как Каин, который был от лукавого и убил брата своего. А за что убил его? За то, что дела его были злы, а дела брата его праведны». 이건 하나님의 평가입니다. Вот такую оценку дает Бог. 가인처럼 하지 말아라. Что не поступайте, как Каин, 저는 악한 자에게 속해서 아우를 죽였다. потому что он был от лукавого и убил брата своего. 가인의 살인 배후에는 사단이 있었던 То есть за 거고 убийством Каина стоял сатана. 왜 아우를 죽였느냐? Зачем убил брата? Почему? 자기 행위는 악하고 아우의 행위는 의로움이니라. За то, что дела его были злы, а дела брата его праведны. 그럼 살인 사건 전에 그들이 한 행동은 뭐죠? Хорошо, вот до человекоубийства, вот эти поступки, их о чем говорят? 성경에 제사 드린 일밖에 없어요. Вот в Библии же описывается только о жертвоприношении говорится. 그래서 그 아벨의 행위, 제사 드린 그 행위는 의롭다 그랬고 И про вот это приношение Авеля сказано, что они праведны были. 우리가 보통 아벨이 의롭다는 쪽에 주목을 하다가 И 보면 когда мы сильно увлекаемся тем, говорим о том, что вот у Авеля все было праведным, 가인의 제사는 어때요? а как насчет вот этого дара от Каина? 하나님은 그건 악하다 이렇게 얘기를 한 거예요. Потому, 악하다. а Бог дает оценку, что дела его были злы. Они были злы. 히브리서 11장 Давайте откроем Евреям 11 главу, 히브리서 11장 4절에 в 보면 4 стихе. 같이 한번 읽어봅시다. Вместе давайте читать. «Верую Авель принес Богу жертву лучшую, нежели Каин. Ею получил свидетельство, что он праведен, как засвидетельствовал Бог о дарах его. Ею он и по смерти говорит еще». 자, 아벨이 가인보다 더 나은 제사를 하나님께 드려서 의롭다고 했어요. 의로운 자다. А Авель оправдался, да, тем, что принес Богу жертву лучшую, нежели Каин. 그래서 우리가 아담도 혹은 아벨도 천국에서 만날 수 있을 거예요. И поэтому мы и с Адамом, и с Авелем, да, можем встретиться в Царстве Небесном. 아담은 의의 겉옷을 입었고 아벨은 의로운 자라고 하나님이 인정해 주셨잖아요. Потому что Адам одел, вот, Адам был одет вот кожаная одежда, да, а вот Бог признал жертву Авеля праведной. 어떤 증거로 의롭다고 하셨어요? Какое же свидетельство он принес, что Бог сказал, что он праведен? 여기 하나님이 그 애물에 대하여 증거하심이라. Как засвидетельствовал Бог о дарах 그러니까 его. 애물에 대해서 우리가 묵상을 좀 해봐야 И 돼요. поэтому мы должны поразмыслить об этих дарах. 자, 그 애물이 증거가 됐다는 Потому 거예요. что эти дары стали свидетельствами. 자, 아벨에게는 구원 얻은 믿음이 있었는데 Вот у Авеля была вера спасенная. 그 애물이 증거한다. И эти дары его свидетельствовали об этом. 그러니까 아벨은
믿음으로 제사를 사실은 드린 거예요. И фактически Авель веры принес 그런데 жертву. 믿음에는 내용이 Но 있잖아요. это есть содержание любой веры, так? 어떤 내용일까요? Что за содержание в данном случае? 아벨의 제물은 양의 첫 새끼와 Он 기름이거든요. принес дар в виде от первородного и от тука его, да, Авель? 양의 첫 새끼라고 했습니다. Первородного от скота. 누구 И 생각납니까? тут же, как мы вспоминаем, тут от Агнца 예수 принес. 그리스도. Иисус Христос сразу идет, 하나님의 독생자 что единородный Сын Божий. 그리고 기름이라고 И 했으니까 написано тук, то есть 결국은 жир, 기름을 да? 얻기 위해서는 В итоге, чтобы получить этот тук, 양의 첫 새끼가 죽어야만 нужно, 됐던 чтобы этот 겁니다. агнец, да, он должен умереть. 사실 так? 피 흘린 죽음이에요. Поэтому смерть с пролитием крови. 복음은 시간이 지나가면서 성경을 기록하면서 점점 더 뚜렷하게 그 모습을 И 드러냅니다. поэтому Евангелие, да, по мере написания Библии, все четко вот это вырисовывает свой образ. 아담에게는 그냥 짐승이었어요. Для Адама это было просто, для Адама 네, 짐승. это было просто животное. 무슨 짐승인지 말 안 했거든요. То есть там не сказано, о каком животном 근데 идет речь конкретно. 아들 때에는 Но во времена сыновей его 모습을 уже, 드러내죠. там уже видно, что 양의 это 첫 за 새끼와 기름이라고 первородное 이렇게 от 했던 скота, 겁니다. от Агнца Божьего, да, и тук принес. 보라, 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. И давайте вспомним фразу «Вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира». 지금은 아벨의 죄를 대신해서 피 흘리고 죽은 거잖아요. А теперь уже вместо Авеля животное умерло. 시간이 지나서 Потом со временем 세상 모든 사람의 죄를 대속하기 위해서 예수님이 피 흘리고 돌아가신 겁니다. сам Иисус, да, приходит, умирает пролитием крови за грехи всех людей в этом мире. 그래서 아담과 아벨 가죽옷과 이 애물 사이에는 То есть между этими дарами, да, между Авелем, а также кожаная одежда этого Адама, 피가 나타나고 там мы должны увидеть кровь. 그다음에 대속이라는 개념이 И 나타나요. вот это вот 대속. понятие искупления. 죄는 아담이 지었는데 Совершил-то грех Адам 죄 тогда, 없는 짐승이 대신 но 죽었잖아요. безгрешное животное вместо Адама умерло. 아벨이 하나님과 화목한 관계를 유지하려면 А чтобы у Авеля, да, поддерживать эти гармоничные отношения, мирные отношения с Богом, 아벨도 죄인으로 태어났거든요. поскольку Авель же тоже родился грешником, 그래서 죄의 문제를 해결해야 됐던 и 겁니다. тоже нужно было решить проблему с 제가 грехом. 화목제라고 했는데 Вот я 속죄제. говорю, жертва умилостивления, да, жертва 그래서 искупления. 양의 첫 새끼가 피 흘리고 поэтому 죽었던 거예요. Как раз от Агнца, значит, Агнец должен был умереть, пролить свою кровь. 짐승이 대신 죽는 이런 내용들이 지금 드러나거든요. Здесь мы видим уже вот такие понятия, как заместительная жертва, когда животное 자, вместо 그런데 умирало. 양이라고 했을 때 어린 양, Вот когда говорится об Агнце, 양으로 설명을 할 때는 значит, когда идет объяснение об Агнце, 죄 없는 예수 да, 그리스도예요. подразумевается Иисус Христос безгрешный. 죄가 없다 그 말이 무슨 말이에요? А что означает нет греха? 하나님이다 그 Что 말이에요. это Бог тогда? 그래서 양이라고 표현했을 А 때는 когда идет выражение в виде Агнца, 죄 없는 분으로서 будучи безгрешным, 우리를 대신해서 죄인의 자리에서 희생이 됐다는 얘기예요. вместо нас стал на место грешника и пожертвовал собою. 근데 조금 성격이 다른 게 있어요. Но есть немножко еще иного характера. 민수기에 노뱀 얘기가 나오거든요. Когда в книге чисел, да, идет речь о метном змее. 민수기 21장 21 глава числа. 민수기 21장 8절 9절입니다. Числа 21, 8, 9 стихи. Страница 168, 읽어보겠습니다. 21 глава, 8절 9절 8-9 стихи. «И сказал Господь Моисею, сделал себе змея и выставь его на знамя, и всякий ужаленный, взглянув на него, останется жив. И сделал Моисей медного змея и выставил его на знамя. И когда змей ужалил человека, он, взглянув на медного змея, оставался жив». 사람들이 불순종하고 원망해서 뱀에게 물려 죽어갑니다. Люди согрешили, не повиновались, роптали, и поэтому должны были умереть от укуса змея. 이게 사람의 운명이에요. Такова была судьба человека. 사단에게 속아서 그 말을 따라서 살고 있는데 Вот человек, да, будучи значит,
обманутым сатаной, живет по слову сатаны, 결국은 사단을 따라서 불못까지 가게 생겼어요. 이게 사람의 운명입니다. и судьба 나의 человека, 운명입니다. или моя судьба, да, когда я следую за сатаной, и потом войду в вот это озеро огненное 근데 ада. 하나님께서 대책을 세워 주셨잖아요. Но тут Бог, значит, контрмеры выставляет. 놋뱀을 만들어서 장대 위에 높이 달라는 Он 거예요. говорит, что выставь ее на знамя, да, вот этого змея сделай, и пусть он будет на медном шесте 그래서 выставлен. 뱀에게 물린 자마다 놋뱀을 쳐다본즉 살더라. И всякий ужаленный, взглянув на него, да, на этого медного змея, останется жив. 누가 살았을까요? Кто оставался жив? 놋뱀을 쳐다본 사람이 살았겠지요. Любой человек, кто взглянул на этого медного змея. 여러분 쳐다봐서 산 건 아닙니다, 사실은. Но на самом деле, конечно, они оставались живы не от того, что взглянули. 우리 성경 정확하게 이해해야 돼요. Нужно все же правильно понимать 저걸 Библию. 놋뱀이라고 해봅시다. Представим, что это медный змей 놋뱀을 쳐다본다. взглянул на этого 장대에 змея, 높이 달렸잖아요. который высоко был выставлен на знамени. 이것은 예수님의 그림자였던 И 건데 это было ведь прообразом Иисуса Христа. 왜 뱀으로 예수님을 표현했을까? Почему вот Иисус Христос в виде змеи? 우리 죄를 담당하셨기 때문에 Поскольку Он взял все наши грехи, 세상 죄를 지고 가시기 때문에 взглял грехи этого мира, 죄인의 자리에 대신 선 거예요. и поэтому Он стал на месте грешника. 그래서 뱀의 모습 놋뱀으로 지금 표현을 한 Это 겁니다. выражено в виде вот этого медного змея. 쳐다본즉 살더라. И кто взглянул, оставался жив. 이거는 십자가 얘기입니다. Речь идет о кресте. 자, 요한복음 Евангелие от Иоанна, 3장 3 глава. 요한복음 3장 14절 15절입니다. 14-15 стихи. 3 глава, 14 и 15. «И как Моисей вознес змею в пустыне, так должно вознесено быть Сыну Человеческому, дабы всякий, верующий в Его, не погиб, но имел жизнь вечную». 장이 틀렸죠. 맞아요, 맞아요. 요한복음 3장 14, 15. 예, 맞습니다. 여기 이렇게 돼 있잖아요. И тут написано так. 모세가 광야에서 뱀을 든 것 같이 Как Моисей вознес змею в пустыню, 인자도 들려야 하리니 예수님도 들린다는 거예요, 십자가에. так и должно быть, значит, Иисусу Христу быть распятым на кресте, так? 이게 지금 예수님이 왜 십자가에 달리셨느냐 그랬을 И 때에 когда задаем вопрос, а почему Иисус должен быть распятым на кресте, 우리 죄를 지고서 달리신 거잖아요. чтобы взять наши грехи и быть распятым там. 그래서 예수님이 대속의 피 흘린 죽음을 당하셨다는 것. То есть Иисус подвергся, да, вот Он вместо нас умер на кресте, пролив свою кровь. 이 사실을 믿는 자가 영생이에요. И всякий, кто поверит в этот факт, и будет иметь жизнь 그래서 вечную. 놋뱀을 쳐다본 즉 산다. 그 말은 무슨 И 말이에요? поэтому вот эта фраза, да, кто взглянул, оставался жив, что означает, 쳐다봐서 산 게 아니고 что остается жив не то, что он взглянул, 정확하게 말하면 쳐다보면 산다고 하는 하나님의 말씀을 믿음으로 а точнее сказать, что вот он 믿음으로 산 거예요, поверил в 믿음으로. слова Божии, да, что кто взглянет, тот остается жив. Значит, он поверил, по вере своей оставался жив. 가죽옷도 마찬가지예요. И это касается поэтому кожаной одежды. 가죽옷을 입혀 주신 것이 의의 겉옷이라는 것을 믿은 거죠, 사실은. Когда человек поверит, да, что он надел кожаную одежду, то есть одежду праведности. 아벨이 양새끼를 드렸던 것도 마찬가지예요. Потом то же 믿음으로 드린 самое, что 거예요. Авель принес вот это вот первородное, да, это все верой он 그래서 сделал. 그 사람이 구원 얻는 문제는 항상 믿음으로 옵니다. 성경을 поэтому- 볼 때에 오해하면 안 돼요. Нужно правильно понимать, читая Библию, вот вопрос спасения, да, это только через веру. 애굽에서 빠져나올 때 유월절이 있었잖아요. Когда они 유월절. исходили из Египта, там было событие, связанное с Пасхой. 이스라엘 집은 문 임방과 좌우 설주에 피를 바르라고 했습니다. И было указание от Бога, что нужно помазать кровью косяки и перекладину в израильских 이것이 домах. 하나님과 이스라엘 백성 사이에 표시가 И 되는데 это было знаком, да, или как бы завета между Богом и израильским народом. 출애굽기 12장 13절에 В 보면은 Исходе 12 главе 13 стихе 내가 피를
피를 볼 때에 너희를 넘어가리니 увижу кровь и пройду мимо вас. 재앙이 너희에게 내려 멸하지 И 아니하리라. бедствие вас не коснется, не уничтожит 자, вас. 피를 볼 때 넘어간다 Когда 그랬습니다. увижу кровь, он сказал, 그래서 양의 пройду. 피를 발랐는데 И вот помазывали кровью агнца. 우리는 이제 문 임방에 바르는 게 아니라 А мы-то сейчас не мажем вот это 예수님의 피를 마음에 받아들이는 거 믿는 на 겁니다. косяках и перекладине, а в сердце принимаем кровь Иисуса 그래서 Христа 마음의 피를 바르는 и 거예요. вере. Получается, мы теперь мажем кровью сердце свое. 주님이 그 피를 보시고 우리를 넘어가는 겁니다. 재앙을 내리지 И 않아요. Господь увидит эту кровь, Он пройдет мимо нас, да не будет бедствия больше. 그래서 유월절이라는 것이 넘어가다라는 И 말이거든요. поэтому слово Пасха означает пройти 그러니까 мимо. 유월절 속에도 예수님의 피가 들어 있는 И поэтому в 거잖아요. самой Пасхе мы должны увидеть кровь Иисуса 근데 Христа. 문 임방과 좌우 설주에 바르라. 기둥 두 개 하고 윗 지방에다가 피를 А 바르라고 нужно было 했잖아요. помазать кровью вот косяки на двери, да, и перекладину. 근데 바닥에는 바르면 안 됩니다. только 아니 порог, 아래쪽에는 바르면 Нижний 안 порог не 됩니다. надо было мазать кровью. 왜냐하면은 Почему? 예수님의 거룩한 피는 사람에게 밟힐 수 없어요. Потому что кровь святая Иисуса Христа не должна быть потоптана человеческими ногами. 그래서 히브리서 10장에 보면은 Поэтому к Евреям 10 главе 예수님의 피를 고의적으로 안 믿는 사람은 피를 밟는 사람이라고 이렇게 написано, 얘기합니다. кто намеренно не верует в кровь Иисуса Христа, значит, он топчет эту кровь. 그래서 이 사람들은 무서운 마음으로 하나님의 심판을 기다리라고 이렇게 И 얘기했습니다. сказано, что они со страшным сердцем должны ожидать Божьего суда. 자, 내가 со 피를 страхом. 볼 때에 너희를 넘어가리니 И когда было сказано, увижу кровь и пройду мимо вас, 재앙이 너희에게 내려 и 멸하지 бедствие вас не 아니하리라 придет 이렇게 к 한 вам и 거예요. не уничтожит вас. 제가 얘기한 이런 네 가지 실예들은 Вот эти 4 наглядных примера, о которых я говорил, 전부 다 예수 그리스도를 아니, 바라보고 все указывают 하나님이 на 이루신 Христа, 일이에요. что мы взглянули на Христа и посмотрели, что же Бог сделал через Него. 구약 성경에 예수 그리스도가 오실 것이다 혹은 예수 그리스도에 대한 예언이 320가지가 있어요. 320 пророчеств о пришествии Мессии Иисуса Христа есть в Ветхом Завете, 그런데 Но- 마태복음 시작을 어떻게 합니까? но как начинается Евангелие от Матфея, 예수님의 계보를 얘기를 하고 говоря о родословии Иисуса Христа, 마리아를 통해서 예수가 태어나는데 и вот от Марии рождается Иисус, 저가 자기 백성을 죄에서 구원하실 자이심이라 이렇게 되어 있어요. чтобы спасти народ свой от грехов своих. 죄에서 이스라엘을 구원하기 위해서 예수님이 이 땅에 То 오셨는데 есть Иисус пришел в эту землю, чтобы спасти израильский народ от грехов, 그는 а 하나님이셨습니다. Он был Богом, сам 그는 Бог, 동시에 и в то же 사람이셨습니다. время был человеком. 이 두 가지가 충족이 돼야 되는 거예요. И нужно, чтобы все это было восполнено, вот, чтобы и человеком был, и 왜 Богом. 하나님이 사람의 몸을 입고 이 땅에 오셔야 되느냐? Почему Бог должен был прийти в эту землю человеческой плоти? 사람이 죄를 지었잖아요. Потому что человек согрешил. 짐승이 대신 Да. 죽는다. 공정한 거래가 И 아니지요. когда животное умирало вместо человека, это как бы несправедливая сделка. Так? 그래서 사람이 죄를 지으면 사람이 대신 죽어야 Поэтому, 되는데 если человек согрешил, человек вместо него должен умереть. 죄 없는 사람이 대신 죽어야 Но 돼요. только безгрешный человек должен умереть. 왜냐하면 사람들은 Почему? Потому что люди, 나를 위해서 죽지 않더라도 자기 죄 때문에 어차피 죽게 돼 있기 때문에 даже если за мои грехи не умрет, все равно он за свои грехи должен умереть. 희생 제물로 합당하지 않은 Поэтому это 거예요. недостойная жертва. 근데 죄 없는 사람이 없잖아요. А вот безгрешных людей же нет на этом 의인은 свете. 없나니 하나도 없다 Ведь 그랬어요. сказано, нет ни одного 죄 праведного. 없는 분은 하나님 한 분이셔요. Только один Бог безгрешный. 그래서 하나님께서 Поэтому Бог 사람의 몸을 입고 이 세상에 오신 거예요. пришел в этот мир человеческой плоти. 그러니까 사람이고 하나님인 거예요. Значит, он и Бог, и человек. 이제 합당한 예물이 준비가 된 겁니다. значит, 죄 была 없는 제물이 준비가 된 Подготовлена 거예요. безгрешная, достойная жертва. 그 둘 중에 어느 하나도 무너뜨리면 안 됩니다. Из двух ипостасей ничто нельзя убирать. 하나님이시다. 사람은 아니다 그러면 어떻게 А 돼요? когда говорят, что это только Бог, не человек, что дальше? 사람을 위한 속죄 제물이 될 수가 Тогда он не 없어요. может стать жертвой искупления для человека. 사람이다. 하나님이 아니다 Либо, 그러면은요. когда говорят человек, но не Бог, 그러면은 тогда- 죄가 있잖아요. а 죄가. человек же имеет грехи. Как? 그러니까 поэтому- 예수님의 신성과 인성이 동시에 있어야만 온전한 속죄가 이루어지는 겁니다, 여러분. Поэтому божественность и человечность Иисуса Христа, они должны быть вместе, вот тогда совершится прощение. 자, 그래서
하나님께서 준비하신 거예요. И поэтому сам Бог все приготовил эту жертву. 그래서 모리아산에서 이삭을 바쳤을 И 때에 когда приносил Авраам жертву Исаака на горе Мориав, 모든 것이 준비가 되었는데 все было подготовлено. 아버지 희생 제물은 어디가 И когда Исаак 있습니까? спросил, а где же жертва сама? 자기가 묶여서 모닥불에 장작불 위에 올라갈 줄 몰랐겠지요. Конечно, он даже предположить не может, что отец свяжет его и поставит вот на место для всесожжения. 그 이삭이 И этот Исаак, 예수님의 그림자였던 거지요. получается, был прообразом Иисуса Христа. 다급하게 하나님이 제지하십니다. И когда Бог тут же останавливает, да, чтобы он не сделал это, 이삭을 죽이지 не 말라고 убил 했잖아요. Исаака. 그건 이삭을 이미 하나님께 드린 것하고 똑같아요. Но это равносильно тому, что уже Авраам отдал Исаака Богу. 그런데 숲풀 속에서 양 한 마리가 Но тут в 튀어나왔잖아요. кустах был овен появился там. 여호와 이래라. И Иегова Ире сказано, 여호와의 산에서 что 준비되리라. Господь усмотрит. 여호와가 준비하신다 그 Что 말이거든요. сам Господь усмотрит, 우리의 приготовит 속죄 жертву. 제물, 대속의 제물은 사람이 뭘 하는 게 아니고 하나님 편에서 예수 그리스도를 준비한 거예요. Жертва 죄 없는 искупления 사람. для нас, да, она связана не с человеком, да, не человек это готовит, сам Бог приготовил эту жертву. 사람들이 Да. 이분이 하나님이시다라고 하면 믿지 않을 거 아니에요. И если бы люди, да, если бы сказали людям, да, что вот это Бог, люди бы не поверили. 그래서 구약 성경에 300가지 이상 자세하게 예수에 대해서 애언을 해두셨던 Поэтому 거예요. более 300 раз вот подробно описывается вот это пророчество, да, что придет Иисус. 그 예수와 일치되는 분은 역사 속에서 예수 그리스도 이외에는 아무도 없어요. И только Иисус Христос, да, вот как раз в истории был тем, кто подходил вот этим пророчеством. 그림자로 보여주었던 이 사건이 Вот это событие показано в виде вот, прообраза. 실제로 예수 그리스도가 오셔서 십자가에 피를 흘리고 돌아가시잖아요. Указывает на то, что на самом деле придет Иисус Христос, прольет свою кровь и умрет. 다 이루었다 하고 И 돌아가셔요. когда Он сказал, что все совершил и умер, 뭘 다 이루었다는 거예요. все же Он мог, что же Он мог все совершить? 마태복음 1장. От Матфея 1 глава. 마태복음 1장 1 глава от Матфея. 21절입니다. 21절. 21 стих. «Родит же сына, и наречешь имя ему, имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». 예수라는 말이 구원이라는 말이고 Иисус означает спасение, 자기 백성을 죄에서 구원하기 위해서 이 세상에 오셨다고 돼 있어요. потому что сказано, он спасет людей своих от грехов своих. 히브리서 1장 보시면 Евреям 1 глава. Евреям 1 глава. 일장 1절부터 С 1 стиха, 1 глава. 저기 3절만 읽읍시다. А давайте 1-3 стих прочитаем. «Сей, будучи сияние славы и образ ипостаси его, и держа все словом силы своей, совершив собою очищение грехов наших, воссел одесную престола величия на высоте». 1, 2절에 보면은요. В 1-2 стихах 예수님이 창조주이시다라는 말이 나와 있어요. говорится о том, что Иисус сотворил, да, что 이절. Он творец. 2절에 Во 2 стихе. 저로 말미암아 모든 세계를 Через 지으셨느니라. которого и веки сотворил. 그래서 창조주이셔요, Значит, 예수님이. Иисус есть Творец. 그리고 И 3절에는 в 3 стихе. 이는 하나님의 영광의 광채시고 본체의 형상이다. Сей, будучи сияние, славы и образ ипостаси Божьего. 하나님 자신이다 지금 이런 표현입니다. Значит, говорится о том, что Он сам Бог. 그 능력의 말씀으로 만물을 붙드시고 И держа все словом силы 자, своей. 여기 보면은 예수님이 천지를 창조하시고 Значит, сам Иисус сотворил небо и землю. 내버려 둔 것이 아니에요. И не просто все это оставил, 말씀으로 딱 да, 붙잡고 пустил 있는 на 거예요. самотек. Он держит все это словом своим. 창조하시고 보존하고 계신다 그 Значит, 말이에요. означает, что сотворил и все сохранил. 근데 중요한 일은 Но важное дело, что Он совершил. 죄를 정결케 하는 일을 하셨다. Совершив собой очищение грехов наших. 어떻게 해요? Только как Он это сделал? 죄인을 대신해서 십자가에서 피를 다 쏟으시고 돌아가셨어요. Когда вместо грешника Он пролил всю свою кровь на кресте и умер.
그리고 끝난 거 아니죠? И еще этим не 사흘 завершилось. 만에 부활하셨다 그 Третий день 말이에요. он воскрес. 죽음과 부활입니다. Значит, речь идет о смерти и воскресении. 그래서 높은 곳에 계신 지금은 위엄의 우편에 앉아 계신다. 이제 하나님 보좌 우편에 지금은 앉아 계신다. Сидит одесную, то есть справа, да, от престола Божьего, сидит одесную, величие на высоте. 때가 되면 다시 오신다는 거죠. Говорит о том, что придет время, он вновь придет. 그러니까 второй раз. 예수님이 우리가 생각하는 정도하고 조금 달라요. Поэтому Иисус все же отличается от 히브리서 1장을 того, 읽어보면은 как, чем мы привыкли думать об Иисусе, да, читая первую главу 어떤 евреям. 분이 물어요. Кто-то спросил, 하나님이 사람의 몸을 입고 오는 게 도무지 이해가 안 я 된대요. никак не могу понять, как Бог мог прийти в человеческом облике, в человеческой плоти. 여러분은요? А как насчет вас? 믿어지세요? Вам верится в это? 하나님이 사람의 몸을 입고 왔다. Что Бог пришел в человеческой плоти. 안 믿으면 어떡하려고요? А если не будете верить, что будет с вами? 뭐 다른 방법이 있습니까? Другого способа нет, пути нет. 뭐 여러 가지 방법으로 생각을 해봐야 돼요. Конечно, можно по-разному тут размышлять. 이게 가능하냐 불가능하냐 Вообще это 그랬을 возможно 때 или невозможно? 하나님이 누구인가를 생각을 Надо 해봐요. просто подумать, а кем является Бог? 태초에 하나님이 천지를 Тот, который 창조하시니라. вначале сотворил небо и землю. 우주 만물을 창조하셨어요. Он сотворил всю вселенную, все, что есть. 모든 생물을 창조하셨어요. сотворил 식물을 창조하셨어요. Все вот эти живые существа, растения. 자, 전지전능하신 Это 분이잖아요. всеведущий, всемогущий Бог, 어때요? всезнающий. 우주 만물을 창조하는 것이 더 쉽겠어요? 마리아의 태를 통해서 이 땅에 사람으로 오는 게 더 쉽겠어요? 어떤 게 더 Как вы 쉽겠어요? думаете, что все же легче, да, сотворить всю вселенную, все, что есть, либо сделать так, чтобы от Марии, от чрева Марии родился будущий Иисус? 어떤 게 더 좀 Христос. 쉬울까요? Что же будет легче для Бога? 사람으로 태어나는 것이 훨씬 쉬울 거예요. Намного легче, чтобы он родился как человек. 물론 да? 이것도 쉬운 일은 아니지만 Конечно, это нелегко на самом деле. 그래서 미리 애언을 다 Вот 해놓고 поэтому заранее все это предсказано было. 미가서에서는 В книге Михея, 미가서 5장에 베들레헴에서 태어난다고 5 главе, 그랬고 написано, что еще в Вифлееме родится. 처녀의 몸을 빌어서 태어난다고 했고 Еще сказано, от Девы Марии родится, от чрева ее. 십자가에 못 박혀 죽는다고 이사야 53장에 애언이 돼 있고 Пророчество Исаии 53 главе, что будет распят на кресте. 시편 21편에 십자가에서 무슨 말씀을 하실 것인지 다 기록해 И в 놨어요. 21 псалме написано все, что он скажет на кресте. 하나님이여 하나님이여 어찌하여 나를 버리시나이까. Боже, Боже, чего же ты меня бросаешь? 정확하게 그 말을 십자가에서 예수님이 하시거든요. 이미 애언된 четко 그대로. По пророчеству Иисус так и повторяет эти слова на 아무리 кресте. 성경을 살펴봐도 И как бы мы ни листали Библию, 이 예수가 성경에 애언된 바로 그분 메시아인 게 틀림이 없는 это 거예요. точно Иисус Христос, есть тот Мессия, о котором было пророчество в Ветхом Завете, 죄인인 на를 위해서 что ради меня, грешника, 온 세상을 위해서 ради всего этого мира, 자신의 피를 다 Он 흘리시고 всю свою кровь пролил. 이 피로 우리의 죄를 가리워 주신 И вот этой 겁니다. кровью Он загладил, сокрыл все наши грехи. 죄의 싹은 А 사망이니까 поскольку плата за грех – это смерть, 성경이 말하는 사망이 무엇이냐를 찾아야 돼요. нужно посмотреть, а что же Библия говорит о смерти? Что 마차에 부딪혀서 죽었다? как он мог умереть, да, столкнувшись с этой колесницей там или 늙어서 죽었다? либо от старости мог умереть, 뭐 암에 걸려서 죽었다? умереть от рака. 이거 아니에요. Нет, не так же он умер. 성경에 각- 생명이 피에 있다 그랬거든요. Написано, душа, тело в крови человека. 사람이 살아있다는 것은 피가 돌고 순환하고 있기 때문이에요. Когда говорим о живом человеке, это говорит о том, что циркулируется кровь в 그럼 нем. 성경적인 사망은 뭐냐? Хорошо, в библейском понимании смерть что означает? 피를 흘리는 거예요. 피 흘림. Пролитие крови, когда 그래서 вся кровь 죄의 пролита. 싹은 사망이다 그랬을 때 Когда говорится, что возмездие за грех – это смерть, 죄인들을 위해서 что ради грешников 거룩한 피가 흘려져야 되는 святая 거예요. кровь должна быть пролита. 그래서 성경은 피 흘림이 없은즉 죄 사함이 없다고 얘기하고 Поэтому 있습니다. Библия говорит, без пролития крови нет прощения грехов. 생명이 피에 있고 피가 죄를 없앤다고 이렇게 돼 И 있어요. душа, тело крови, и кровь очищает душу человека. 그래서 예수님께서 피를 다 쏟으시고 돌아가셨어요. Итак, Иисус пролил всю свою кровь и умер. 자, 누구 때문에요? Ради кого? Для кого он умер-то? 세상 죄, 세상 모든 사람의 죄, Ради грехов всех людей этого мира. 우리
우리의 죄, За наши грехи умер. 우리 속에 나 들어갑니다. За наши включаю и я себя. 내 죄 때문에 그렇게 피 흘리고 получается, 돌아가신 거예요. За мои грехи он так пролил свою кровь и умер. 그래서 자기하고 관계 연결을 시켜야 Поэтому 됩니다. нужно обязательно с собой лично связывать 내 всё, 죄값이 다 지불이 된 что 거예요. плата за все мои грехи была совершена. 이것이 예수님의 십자가입니다. Вот что означает крест Иисуса Христа. 이렇게 죄를 다 용서를 해 두셨어요 이미. Вот так он уже простил все наши грехи. 목사님 저는 동의 못해요. Кто-то скажет: пастор, я не соглашаюсь с 누가 этим. 동의하라고 А кто 했습니까? требует у вас 동의를 согласия? 하거나 말거나 그렇게 했다고요. Независимо от вашего согласия, несогласия, Бог так уже сделал. 우리 의견을 물은 게 아니고 Тут не спрашивается наше 뭐 мнение. 하나님이 내가 이렇게 죽을 텐데 네가 그거 동의하겠느냐 이렇게 하신 거 아니잖아요. Бог же не так сделал: я вот так и так умру, ты будешь согласен с этим или нет? 일방적으로 은혜를 베풀어 주신 Получается, 거예요. односторонняя была 그래서 благодать от 여러분 Бога. 구원은 Поэтому спасение, 우리 죄를 용서하신 것은 то прощение наших грехов, 하나님의 행위예요. 하나님의 행위. это только дела Божьи. 내가 한 게 아니에요. Я ничего не сделал. 하나님의 행위고 Тут мы должны увидеть дела Божьи, 나는 а я 하나님이 예수 그리스도의 피 흘림을 통해서 죄를 단번에 영원히 용서한 사실을 Вот это 성경을 보고 알게 됐고 то, что однажды Бог пролил свою кровь, навечно простил все мои грехи, я через Библию об этом узнал 이거를 받아들이는 거예요. и принимаю это в 아, сердце. 하나님의 사랑이구나. А, в этом Божья любовь. 하나님의 사랑이 이렇게 나타났구나. Вот 역사 так она 속에서. проявилась в истории, Божья любовь. 하나님의 이건 А 선물이구나. это дар Божий. 그럼 내가 할 일은 뭐가 있어요? А что мне тогда остается? 감사합니다밖에 더 있습니까? Есть еще что, кроме благодарения? 스파시버밖에 더 뭐 무슨 말이 필요해요? Кроме спасибо, какие еще слова 그래서 требуются? 이 하나님의 사랑을 성경에서 여러 각도에서 얘기를 하고 있는 거예요. Итак, в Библии со всех сторон говорится об этой Божьей 사람들이 любви. 안 믿으려고 드니까 그래요. Почему? Потому что человек никак не хочет поверить в это. 히브리서 9장 9 глава 보시면 Евреям. 12절입니다. 12 стих. «И не с кровью козлов и тельцов, но со своею кровью однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление». 염소와 송아지, 짐승의 피로 하지 않고 Все, уже не нужна кровь козлов или тельцов, 오직 자기 피로 но только со своей кровью. 예수님이 흘리신 그 피로 Вот эта кровь, пролитая на кресте Иисус, 영원한 속죄를 이루었다. Он приобрел нам вечное искупление. 영원한이라는 말 우리가 이해를 못하지요. Вот 시간 это 속에서 살기 слово 때문에 «вечно» не совсем нам понятно, поскольку мы живем во временном пространстве. 내가 경험하는 영혼은 Вечность, в моем понимании, которую я переживаю, 출생부터 죽음까지의 это 시간이에요. вечность получается от рождения до смерти моей. 이것이 Да? 영원의 아주 작은 부분이잖아요. Это одна из, просто одна, только маленькая часть вечности. 그러니까 영원히 용서했다 속에는 И поэтому приобрел вечное искупление. 나의 출생부터 죽음까지의 죄를 단번에 용서했다요. 딱 Имеется в 한 виду, 번. что однажды Он простил все мои грехи от рождения до моей смерти. 다른 방법이 없어요. Другого способа нет. 그때의 내 죄뿐만 아니라 И тогда не только за мои грехи, 온 세상의 죄를 다 용서했다는 то есть 얘기입니다. Он умер и простил все грехи, грехи всего мира. 우리는 성경을 통해서 그 말씀을 듣고 Мы услышали об этом через Библию 이것을 믿는 거예요. и верим в это. 그래서 성경이 사실이라는 것을 그렇게 강조했던 겁니다. И поэтому так мы подчеркиваем, что Библия говорит только правду. 성경이 사실이라는 것이 받아들여지지 않으면 이걸 믿기 어렵기 때문에 그런 Почему? 거예요. Потому что если человек не принимает, что Библия говорит правду, вот это сложно поверить ему. 자, 영원한 속죄입니다. Вечное 영원한 искупление, 속죄. запомните. 그래서 역사 속에 단 한 번 있는 거예요. Это в истории однажды совершилось. 그래서 예수님이 우리 죄를 용서하신 그 사건이 있을 때가 마지막 때입니다. И вот это событие, связанное с прощением наших грехов, это относится к последнему времени, 세상의 끝이에요. к концу уже этого мира. 자, 히브리서 9장 9 глава Евреям, 26절입니다. 26 стих. «Иначе надлежало бы ему многократно страдать от начала мира.
Он же однажды к концу веков явился для уничтожения греха жертвой своей. 십자가에서 피를 다 쏟으시는 그 죽음 자체가, 그 제사가 Сама смерть, сама жертва, когда он пролил всю свою кровь на кресте, 죄를 없게 하는 거고, это было для уничтожения грехов наших. 그래서 단번에 이루신 일이니까 세상 끄트머리에 나타났다는 거예요. Поскольку однажды за один он совершил раз, да, это явилось к концу веков. 성경에서 세상 끝 종말은 언제를 가리킵니까? Когда говорится о конце века, да, последних временах, это какой же срок охватывает Библия? 언제예요? Когда это? 예수님의 초림부터 재림까지 То 이 есть 기간을 얘기하는 거예요. говорится о сроке от первого пришествия до второго пришествия Иисуса. 이미 2000년이 지나갔어요. Вот уже 2000 лет 그러니까 прошло. 우리는 со 세상 времени. 끝 중에서도 끄트머리에 산다고 말할 수 있는 거예요. Поэтому можем сказать, что мы живем в конце веков, то есть в конце последнего времени. 자, 10장 1절. 10 глава, 1 стих. Закон, имея тень будущих благ, а не самый образ вещей, одними и теми же жертвами каждый год постоянно приносимыми, никогда не может сделать совершенными приходящих с ними. 율법에 속한 것은 Все, что относится к закону, 이건 이제 레위기 16장을 얘기하는데 по идее тут говорится о Левите 16 главе. 그 1년에 한 번씩 이스라엘이 죄 용서를 위해서 속죄 제사 드리는 것을 얘기하는 겁니다. Говорится о жертвоприношении, жертве искупления, то есть за прощение грехов 이것은- раз в год, да, за все грехи, которые совершал израильский народ. 이건 장차 오는 좋은 일의 그림자였다 그 Но это 말이에요. написано, что это было только тенью будущих благ. 사실은 아담 얘기도 아벨 얘기도 그 사람들이- 모세 얘기도 전부 다 율법 책에 들어 있어요. И рассказывал об Адаме, там, вот, Авеле и также Моисее, все же относятся к ним законам. 여기서는 레위기 16장을 말하지만은 Здесь подразумевается то, что написано в Левите 16 главе. 창세기부터 신명기까지 처음 5권도 율법이라고 얘기를 Но 합니다. также закон, это начиная с Бытия до Второзакония, вся эта книга законов. 자, 이건 그림자였다는 거죠. А это было только тенью. 이건 진짜가 아니다. Это не настоящее. 진짜가 오면 Когда придет настоящее благо в виде Иисуса 그림자는 Христа, 더 이상 필요 все 없어요. уже никаких образов теней не нужно. 그래서 예수님이 오셔서 단번에 속죄한 И 겁니다. поэтому Иисус 진짜가 пришел, 왔어요. настоящий Иисус пришел и однажды совершил искупление. 자, 그래서 5절에 보면은 이 пятым 5절부터 Начиная с 5 6절 стиха, 읽어봅시다. 5-6 читаем. Посему Христос, входя в мир, говорит: жертвоприношения ты не восхотел, но тело уготовал мне. Всесожжение жертвы за грех неугодно. 시편 39편을 인용을 했습니다. Цитируется 39-й псалом. 이제 죄 용서를 위해서 하나님이 제사라든가 애물을 원치 Теперь 아니하신다. Богу уже не нужны жертвоприношения для прощения грехов, 오직 나를 위해서. но тело только, говорит, мне. 나는 다윗입니다. 다윗. Мне здесь имеется в виду Давид, не путайте. 다윗 한 사람을 위해서 Ради одного Давида 한 몸을 예비하셨다. вот приготовил тело одно. 한 몸 누구의 예수 그리스도를 Тело 얘기하는 чье? 겁니다. Здесь имеется в виду Иисус Христос. 다윗의 죄를 사하기 위해서 예수 그리스도를 준비한 거예요. То есть Бог подготовил Иисуса Христа для прощения грехов Давида. 이제는 이스라엘 전체가 제사 드리는 거 하나님이 기뻐하지 않는다. И теперь Богу не угодны все эти сожжения жертв израильского народа за 7절 грех. 같이 읽어보죠. Читаем 7 стих. Тогда я сказал: вот, иду, как в начале книги написано о мне, исполнить волю Твою, Божию. 이에 내가 말하기를, Вот, тогда я сказал. 여기 야가 누구예요? Здесь под я кто имеется в виду? 여기 야는요 Здесь я. 그리스도예요. 그리스도 Это Иисус 예수. Христос уже. 그래서 두루마리 책에 나를 가리켜 기록한 것과 같이 И как написано в книге, в рукописи обо мне, вот, да? 성경에 다 기록된 것처럼, Как написано все в Библии, 즉 예수님에 대해서 기록했다는 거예요. написано об Иисусе Христе. 이제 때가 됐기 때문에 하나님의 뜻, 십자가에서 피 흘린 희생 제사 드리기 위해서 내가 지금 왔습니다 그 И 말이에요. он говорит: вот теперь я пришел сюда, как написано было в книгах, исполнить волю Твою, то есть стать жертвой на кресте. 자, 그래서 9절에 보면은요. И поэтому в 9 стихе 첫 것은 폐하고 둘째 것은 세우는 거예요. вот отменяет первое, чтобы постановить второе. 첫 것이 뭐예요? А первое что это? 그림자에 해당하는 것들. Это все, что относится к теням, прообразам, 가죽옷이라든가 кожа надежда, 유월절 양이라든가 агнец 이런 것은 пасхальный.
전부 다 첫 번째 것들이다 그 말이에요. Все это относится к первому. 이런 것은 폐한다. Все это отменяется. 왜? 이제 둘째 것을 세우려고. Для чего? Чтобы постановить второе. 둘째가 А 누구예요? второе это уже кто? 예수 그리스도. Иисус Христос. 자, 10절 읽어봅시다. Читаем 10 стих. «По сей-то воле освящены мы единократным принесением тела Иисуса Христа». 그래서 이 뜻을 쫓아서 По сей-то воле. 첫 것 폐하고 둘째 것을 세운다는 이 뜻을 쫓아서 Вот по какой воле, что отменяет первое, постановляет второе. 예수 그리스도의 몸을 단번에 들이셨다. Мы освящены единократным принесением тела Иисуса. 그럼으로써 우리가 거룩함을 얻었다는 거지요. И тем самым мы обрели святость. 자, 그래서 12절부터 14절까지입니다. С 12 по 14. Он же, принеся одну жертву за грехи, навсегда восел одесную Бога, ожидая затем, доколе враги его будут положены под ножи ног его, ибо он одним приношением навсегда сделал совершенными освящаемых. 오직 그리스도는 다른 사람은 안 돼요. Только Христос должен был. 죄 때문에 한 영원한 제사를 십자가에서 피 흘린 희생으로 드리신 거예요. Он стал жертвой за все наши грехи и от нас, чтобы навечно искупить нас. 이것이 하나님의 역사라는 것을 알도록 부활하셔서 하나님 우편에 앉으셨고 И он воскрес, чтобы доказать, что это было действие Бога, потом осел одесную. 지금은 이제 기다리고 계셔요. И сейчас он в ожидании, 원수들을 심판할 때까지 기다린다 그 말이에요. когда будут осуждены все враги его. 14절에 보면은 В 14 стихе 저가 한 제물로 즉 하나님이 한 제물 예수 그리스도로 он, то есть это Бог, одним приношением, то есть приношением в виде Иисуса Христа, 거룩하게 된 자들 믿는 자들 освящаемых, то есть уверовавших, 그들을 영원히 온전케 했다. навсегда сделал 즉 совершенными. 영원히 속죄했다는 말이에요. То есть имеется в виду, навечно совершил искупление. 이보다 더 완벽한 속죄가 어디가 있어요? Где еще мы найдем более совершенное искупление? 히브리서 9장 10장은요 굉장히 은혜로운 말씀이에요. Вообще 9-10 главы 하나하나 Евреям 뜯어서 살펴보면 너무너무 기쁜 말이에요. относятся к самым благодатным словам. Да если подробно так разбирать, это самые радостные слова для 예수 нас. 그리스도를 희생 제물로 믿는 사람은 거룩하다고 인정을 하고 Итак, Бог признает святыми вот тех людей, которые признают в виде жертвы Иисуса Христа. 죄의 문제에 관한 한 영원히 완전하다 문제될 것 없다 그 말이잖아요. Ведь то, что касается наших грехов, навечно мы искуплены, все, никаких проблем. 여러분 히브리서 9장 10장은 신앙 생활에 대한 얘기가 아닙니다. Вы знаете, 9-10 главы к евреям не относятся к рассказу о нашей жизни в вере. 속죄 제사를 얘기하고 있는 거 Здесь 속죄 제사. говорится о жертве 우리 죄를 어떻게 처리하셨는가를 얘기하고 있는 거예요. искупления, как Он решил проблему с нашим грехом. 자, 17절 18절. 17-18. 여기 더 기쁜 소식도 Там еще 있어요. лучше радостная весть есть. «И грехов их и беззаконий их не воспомяну более, а где прощение грехов, там не нужно приношение за них». 자, 저희 죄와 불법을 내가 다시는 기억지 Что грехов 아니하리라. их и беззаконий их не воспомяну более. 자, 누가 기억 안 한다고요? Кто не будет помнить уже об этом? 예수 그리스도의 피를 믿는 자는 대속의 피를 믿는 자는 Всякий верующий в кровь искупления Иисусом, 그 사람의 죄에 대해서는 다시는 기억하지 он 않겠다. больше никогда, Иисус, не будет вспоминать о грехах их. 나는요? А как насчет меня? 나는 생각나요. А я-то помню о грехах. 하나님이 기억을 안 한다 그랬죠. Да, хотя сказано, что Бог уже не вспомнет более. 18절에 보면은 А в 18 стихе, 이렇게 용서를 하셨으니까 поскольку вот так состоялось прощение, 이제 다시는 죄를 위해서 희생 제사가 필요 없다고 얘기를 там не 하잖아요. нужно приношение за них, да, то есть за прощение грехов больше не нужна жертва искупления. 이렇게 완전하게 해두신 Вот 거예요. так в совершенном виде Бог все сделал. 우리가 이 은혜에 감사할 따름이지요. Остается только благодарить за эту благодать нам. 그래서 이건 하나님의 선물이라 И 그랬습니다. написано, что это дар Божий. 에베소서 2장 Евреям 2 глава, Ефесянам 2 глава, 8절 9절입니다. 8-9 стихи. «Ибо благодати вы спасены через веру, и сие не от вас, Божий дар, не от дел, чтобы никто не хвалился». 그래서 이건 은혜입니다. 은혜. Вот в чем благодать заключается. 그 이 사실을 믿음으로 말미암아 우리가 구원을 얻었다. Значит, получается, что через веру в этот факт мы обрели спасение. 너희에게서 난 것이 아니요 Но только не 하나님의 от дел 선물이라. ваших,
чтобы никто не хвалился. Это дар Божий. 이거 하나님의 Это 선물입니다. подарок от Бога 그래서 нам. 행위에서 난 것이 아니기 때문에 Поскольку не отдел наш, 자기의 선한 행위를 자랑할 것이 하나도 없다 그 на 말이에요. этом месте нечем нам хвалиться абсолютно своими добрыми делами. 하나님의 선물 받으시겠습니까? 안 Вы 받으시겠습니까? примете дар Божий, подарок от Бога или не примете? 사람의 선물 아니고 하나님의 Нет 선물. человека подарок, ведь от Бога самого. 당연히 받아야지요. Естественно, мы должны принять. 더군다나 돈이 드는 것이 И более 아닌데 того, бесплатно получаем. 감사합니다 하고 받으면 내 것이고요. Если скажем спасибо и примем, это все становится моим. 안 받겠다고 필요 없다고 그러면 내 것이 되지 А 않는 если не 거예요. примем, да скажем, не нужно нам, значит не наше будет. 모든 사람의 죄를 용서하셨어요. 대속의 피로. Кровью искупления Господь просил грехи всех людей. 죄의 문제를 다 해결하셨어요. Он решил все проблемы с нашим 자, грехом. 그런데 문제는 Только вопрос в чем? 믿는 자에게만 효력을 미친다는 Это 거예요. будет иметь действие только для верующего человека, уверовавшего в этот факт. 그래서 믿음이 그래서 중요한 Вот 거예요. поэтому очень важна вера. 믿는 자에게만 효과가 있는 겁니다. 죄 용서가. Вот это прощение грехов будет иметь эффективное действие только для уверовавших. 선택된 자도 아니고 애정된 자도 Не для 아니에요. избранных, не для предопределенных, 믿는 자예요. 믿는 только 자. для уверовавших. 믿는 자에게 В этот факт 효력을 발생을 하는 거예요. так будет иметь действие. 제가 기억이 정확하지가 않는데 Насколько мне не изменяет память, 괌이라는 섬에서 괌 вот на острове Гуам 원숭이 같기도 하고 사람 비슷한 것이 오랫동안 왔다 갔다 한대요. долгое время да, ходит туда-сюда, то похож, вроде обезьяна или человек, не поймешь. 2차 대전이 끝났는데 И вот что-то похожее существо, да, уже закончилась Вторая мировая война. 일본군 병사 하나가 Оказывается, вот это японский один солдат, 항복하지 않고 вместо того, чтобы капитулировать, 아직 계속해서 총칼 닦으면서 동굴에서 все 산 время 거예요. говорит, жил в этот какой-то пещере, все время оружие свое чистил. 27년인지 뭐 29년인지 그렇게 살았을 거예요. 27-29 лет уже прожил так. 자세히 보니까 일본군 병사인 А потом 거예요. обнаружили, что это, оказывается, японский солдат. 혼자 동굴 속에서 살고 있어요. 아니, 여전히 너 전쟁 чувствует. 2차 대전 중. Он думал, что все еще война продолжается, и жил в этой пещере, прятался. 그 사람은 왜 그렇게 Почему он 살았을까요? так жил-то? 이미 서명하고 2차 대전 끝났는데 Уже было произошено окончание Второй мировой войны. Там 자기 все 몰랐어요. подписано. А он 자기는 об этом 전쟁 끝난지 не 몰랐어요. знал, что война уже давно закончилась. 그래서 이렇게 사람들을 찾아가지고 그때 당시에 소대장이 살아 있어서 그 사람 데리고 와가지고 마이크로 이름 부르는 거예요. И вот привели, нашли, что кто его был командиром, там капитана, да, и этот капитан приходит, мегафон кричит, его по имени называет. 욕고이 Ну, вот это Йокои, наверное, назвали. 전쟁 끝났다고 Война 나오라고 закончилась, выходи. 결국 나왔어요. В итоге он вышел, 그래가지고 일본으로 귀환을 했는데 вернулся в Японию. 지금 그 사람 박물관도 죽었거든요. 이제 박물관도 Ну, он уже 있고요. давно умер, там музей. 얼마나 충성스러워요. Насколько он был верным, да? 전쟁 끝났는데 20 몇 년 동안 자기 혼자 막 총 닦고 칼 닦고 지금 전쟁 Давно война закончилась, все готовился к этой войне. 그 사람 왜 그랬어요? Почему он так делал? 아주 일본에서 유명한 사건이거든요. Это известное событие, да, в Японии все знают. 왜 그랬냐고요? Почему только он так жил-то? 전쟁 끝난지 모르니까요. Потому что не знал об окончании войны. 사람들이요. Вот люди, 왜 막 10계명을 지키려고 почему 노력을 все 하고요. хотят, да, соблюдать эти 10 заповедей, так 막 착한 일을 해야 стараются. 된다고 막 하고요. И говорят, что нужно 천국을 가기 위해서는 добрых дел совершить для того, чтобы попасть в Царство 왜 Небесное. 그래요? Почему так делают? 욕고이. Вот как этот солдат, 전쟁 끝난 японец, 줄 모르고 не знает, что война закончилась. 이미 죄 용서 다 했다는데 Иисус уже простил все наши грехи. 성경에 예언된 대로 그때 오셔서 죄를 다 영원히 속죄를 했고 И пророчество, Он пришел в свое время, да и простил все наши грехи. 예수 본 적이 없는 사람들을 위해서 Ради людей, которые даже не видели Иисуса в лицо, 성경에 기록해 놨잖아요. Бог все написал. в 이건 Библии. 영수증이에요. 영수증. Это как бы это чек, это как бы, знаете, кассовый чек. 너무 확실한 До 영수증. того четко тут все это уже описано. 죄 용서는 끝난 거예요. Прощение грехов 우리는 завершилось. 우리는 감사함으로 받아들이고 С благодарностью должны принять этот факт. 너무나 큰 은혜를 Да? 입었으니까 И поскольку облачены в сильно большую 우리 благодать, 앞으로 이제 어떻게 사는 것이 하나님을 Теперь 기쁘게 하는 должны 것일까? переживать о том, как дальше жить, чтобы радовать Бога. 이런 삶을 사는 Вот 거예요. этой жизнью мы должны
должны жить. 그것이 그리스도인의 삶인 Вот 거예요. это и есть христианская жизнь. 그리스도인의 삶은 노예 생활이 아닙니다. Христианская жизнь уже это не рабская 종의 жизнь. 생활이 아닙니다. Не в виде, как слуга или раб мы 우리는 живем. 죄에서 해방이 Мы 되었고 освободились от греха. 율법에서 해방이 되었고 Освободились от законов. 그리고 자원하는 종이 된 거예요. И 자원. стали теперь добровольными рабами. 그래서 자원하는 마음으로 И 신앙생활을 поэтому 하는 с 거지 доброхотным сердцем мы живем духовной жизнью. 어떤 의무 때문에 하는 것이 Не 아니에요. по обязанности уже. 자, 그래서 그 사람은 어떻게 살아야 되느냐? Теперь как этот человек должен жить? 딱 한 가지만 기억하시면 Только 돼요. одно давайте запомним, 우리 시대에 что в наше время 중요한 것이 있어요. есть очень важное. 예수님이 내 안에 거하라 Когда 그랬는데 Иисус сказал, прибудьте во мне, 너희가 내 안에 거하면 나도 너희 안에 거하리라. если прибудьте во мне, и я в вас. 나는 포도나무고 너희는 Я 가지다. виноградная лоза, вы 아주 ветви. 쉽잖아요. Очень легко ведь, так? 가지가 할 일은 뭐예요? Что должна делать ветка? 열매를 맺으려고 노력을 해야 Она 됩니까? должна стараться сама, чтобы приносить 아니요. плоды? Нет. 가지는 Ведь она 나무에 должна 붙어 있으려고만 하면 돼요. только пребывать на этом лозе, и 그러니까 все. 해야 될 일은 붙어 있는 거예요. Единственное, что нужно делать, это пребывать на лозе. 그러면 뿌리로부터 양분이 공급이 돼서 И тогда 포도가 питательные 절로 열리는 거예요. вещества от корня придут до этой ветви, да, и само собой эта ветвь будет приносить 자, плоды. 근데 우리가 Но мы 주일마다 경험하는 게 뭐예요? каждое воскресенье что испытываем? 내 안에 거하라가 안 돼요. Не получается иногда прибудьте во мне. 그죠? Так ведь? 내 안에 거하라가 안 되니까 Не получается пребывать во мне, поэтому 공급이 없으니까 не подкрепляемся, 힘 있게 살지를 не 못해요. можем жить со всей силой. 열매가 맺히지를 않는 И 거예요. плоды не можем 이게 принести. 오늘날 교회의 모습이고 우리 И 모습이거든요. это образ сегодняшних церквей и наш 너나 할 образ. 것 없이 다 그래요. Включая всех. 내 안에 거하라. Прибудьте во мне, 얼마나 Иисус. 신앙생활 간단하게 해놨어요. Насколько упростил Он нашу 뭐 духовную жизнь. 설교가 뭐 볼품이 없어요. 뭐 들을 такая 만한 게 неприглядная 없어요. 뭐 проповедь, там нечего 교회 가봤자 слушать. 그 뭐 몇 사람 모이지도 Да. 않아요. 뭐 Придешь в церковь, там всего 온갖 이유 다 나오지요. несколько человек собирается, неинтересно. Всякие причины мы тут приводим. 근데 доводы. 그런데 그런 Но- 보이는 것들 때문에 무엇이 가리워진 거예요? Но вы знаете, из-за видимого, знаете, что прикрывается? 내 안에 거하라는 주님의 말씀이 가리워졌어요. Вот эти слова Господа, прибудьте во мне, они прикрываются. 몇 사람이 모이든 Пусть несколько человек 두세 사람이 собираются, 모이든 даже двое или трое, 다른 사람이 오든 안 오든 무슨 상관이에요? придут другие люди или нет, ну какая разница нам? 주님 말씀 속에 우리는 Да. 있으면 되는 Нам 거예요. нужно самим пребывать в Слове Господа. 그러면 И тогда 공급이 있어요. будем подкрепление получать. 생명의 능력, Да, сила жизни появится. 성령의 공급 И вот подкрепляется жизнь 그렇게 наша. 왔다 갔다 모이고 흩어지고를 반복을 И 하면서 когда все это повторяется, приходим, уходим, 6개월, собираемся. 1년 지나봐요. Вот полгода, год пройдет, посмотрите. 얼굴이 반짝반짝하게 Уже 될걸요? лицо будет светить, уже по-другому. 전혀 다른 모습으로 살아간다고요. Совершенно по-другому 근데 будем 우리 жить. 시대는 내 안에 거하라를 가볍게 여기는 거예요. Но почему-то в наше время легкомысленно относятся к словам «прибудьте во 히브리서 мне». 10장에도 Также Евреям 10 главе. 그날이 다가옴을 볼수록 Чем больше приближается день оный, 모이기를 패하는 어떤 사람들의 습관과 같이 하지 말고 не уподобляйтесь тем людям, которые в последние времена пренебрегают собраниями, 더욱 а наоборот, 모이기를 힘쓰라고 돼 сами 있잖아요. 힘쓰라고 돼 подвязайтесь 있잖아요. собираться, старайтесь. 마지막 시대를 사는 그리스도인들은요. Поэтому христиане, живущие в последние времена, 다른 거 잘하려고 하지 마세요. не должны пытаться делать что-то другое 뭘 хорошо. 잘해야 돼요? В чем должны преуспевать? 모이는 거를 잘해야 В 돼요. собраниях. Да, собираться. 모이는 것만 잘해 보세요. Только в этом нужно подвязаться, 그리고 собираться. 6개월, 1년만 지나 И 보세요. пройдет полгода, 6, год, 신앙의 진보, увидите прогресс веры. 예수 그리스도를 닮은 모습들이 더욱더 나타나는 게 И 틀림없어요. вы заметите, что вы больше уподобляетесь образу Иисуса Христа. 그런데 그런 것들을 가볍게 Но 여겨요. когда небрежно, легкомысленно к 우리가 этому 저 относятся. 같은 경우는 전도 집회 끄트머리에 꼭 그 얘기 하거든요. Но в моем случае, в конце семинара, я всегда говорю об этом. 왜 이것이 중요하니까. Почему? Потому что это важно. 자, 역사를 보세요. Посмотрите на историю. 사도행전 2장에 Во второй главе книги Деяний 베드로의 설교로 3,000명이 구원받았습니다. 3000 человек получили спасение благодаря проповеди Петра. 그들이 주일에만 모였습니까? Они что, только в воскресенье собирались?
날마다 모이기를 힘썼다. Ежедневно они собирались. 자, 날마다 모이는데 Представляете, каждый день собирались. 그냥 모이는 게 И 아니고 не просто собирались. 힘썼다. Они старались 왜? собираться. 힘쓰지 않으면 모일 수 없었기 때문에 그런 Почему? Потому 거예요. что если не стараться, невозможно 어떤 일이 собираться. 있어도 모이려고 노력을 했던 거예요. Что бы ни было, они старались собираться. 그러니까 Поэтому, 날마다 구원받는 사람들을 주께서 더했다고 и 돼 поэтому 있잖아요. Господь прилагался каждый день спасаемых. 주님의 귀한 역사를 То 경험했잖아요. есть они испытали на себе драгоценные действия Господа. 사실 우리가 일주일에 한 번 모이는 이런 신앙생활로는요, 주님의 역사를 경험할 수가 없습니다. Такой 거의 духовной 없어요. 저는 그렇게 жизни, 생각해요. я так считаю, вот такой жизни, когда еле-еле один раз в воскресенье собираемся, невозможно испытать на себе действие Бога. 더 모여야 되고요. Нужно почаще собираться. 그리고 그리스도인들 몇 사람씩이라도 개인적으로 공식적인 모임이 아니더라도 어찌됐든 자기 신앙을 서로 나누어야 되는 거예요. И во всяком случае, даже, может быть, неофициально, но христиане должны собираться, общаться, говорить о своей вере, духовной жизни. 공동체로서 신앙생활도 하지만 Конечно, мы живем также общей духовной жизнью, да, 개인적인 신앙생활도 официальной. 있는 겁니다. Но все равно у каждого человека есть своя духовная жизнь. 설교를 다 같이 듣는 것도 있지만 Когда мы вместе все слушаем проповеди, 개인적으로 성경도 읽어야 되잖아요. либо индивидуально мы должны читать сами 그래서 Библию. 개인의 삶과 공동체의 삶이 같이 있어야 되는 То есть они 겁니다. параллельно должны идти, да, общая жизнь в вере и также по отдельности. 조화도 균형도 있어야 되는 Потому что вот эта 거예요. гармония, баланс должны быть. 그래서 Поэтому 모이는 거 한 가지만 хотя бы 잘하면은요, в одном будем преуспевать, собираться, 우리 빼째르 교회 확 달라질 да, 거예요. тогда Питерская церковь полностью изменится. 내년 이맘때쯤 와가지고 보면은 Если в следующем году в это время я приеду, посмотрю, 주님 오시지 않는다면 если Господь к этому времени еще не придет, 제가 눈을 конечно, 비비고 я буду вот так тереть 내가 지금 глаза. 어느 교회를 왔지? В какую церковь я пришел? 어이, 굉장히 낯선데 Чтобы я изумился, это другая церковь. 우리가 그런 걸 경험해야죠. Вот это 그런 мы должны 거를. испытать ведь. да? 어이 아무개 형제가 그 대화를 해보니까 신앙이 Вот я 아주 пообщался 그냥 с каким-то 단단해져가지고 братом, 야 такая вера у него уже стала 우리가 дерзновенная. 우리가 그런 기쁨으로 Да. 사는 거잖아요. Вот 그런 этой 기쁨으로. радости мы должны же жить. 여러분의 기쁨이 무엇인지는 몰라도 Я не знаю, в чем ваша радость. 주님의 역사가 우리 가운데 나타나는 것보다 더 기쁜 것이 뭐가 있냐 그 Но где еще 말이에요. найдешь больше радость, чем видеть, как действие Господа 절대 есть. 손해 보지 않는 인생입니다. 주님을 위해서 투자하는 것은 Когда мы вкладываем что-то ради Господа, мы ничего не теряем в этой 주님이 жизни. 십자가에서 달리신 것처럼 Вот даже Господь был, как был распят на кресте. 먼저 구원받은 사람의 수고와 희생 위에 주님의 역사는 나타나는 거예요. Действие Господа, оно будет проявляться только на служении и самопожертвовании тех людей, которые раньше получили 그래서 спасение. 이 교회의 지체라고 자신을 생각한다면 Если вы считаете себя членами этой церкви, 지금과는 다른 모습으로 살아야 то 됩니다. давайте уже жить по-другому, чем 늘 сейчас. 하던 대로 요만큼만. Не так, чтобы достигать только такого уровня, как всегда это было. 그거 옷사하고 똑같은 Тогда 거예요. будете схожи с Озой. 그건 습관적이고 Это 형식적인 будете 거예요. превратиться в формальность и привычку. 오늘날 돌이켜야 되는 거는요. Вот сегодня в чем мы должны раскаяться? 구원 문제를 떠나서 Не говоря о вопросе спасения. 오늘날 회개해야 되는 것은 거듭난 사람들이에요. Именно 교회예요. рожденные свыше люди, церковь даже сегодня раскаиваться. 교회가 얼마나 시원치 않으면 Если настолько церковь недостаточная, 주님의 역사를 보기가 그렇게 어렵냐 그 말이에요. что сложно увидеть так действие 제가 Господа. 빼째르 교회 책망하는 말 하는 거 아닙니다. Я не хочу обличать Питерскую церковь. 모스크바 마찬가지예요. Это касается также 다른 지역 Московской, 교회도 также 마찬가지예요. других церквей в России, нашей 마음 миссии. 아픈 게 뭔 줄 아세요? Знаете же, почему болит душа? 뭐 성경에 이것은 무엇이고 Вот что это означает в 뭐 Библии? 회개는 무엇이 Да, 어떻고 покаяние что должно? 그런 얘기 할 틈 있으면은요. Если есть время об этом говорить, 그런 어떤 교리적인 변론 하지 말고 не надо вступать в всякие доктринальные прения или диспуты о доктрине, об учениях. 살아가세요. 그리스도인으로서 Просто, 행위. просто живите как 그리스도인답게 христиане. 사는 일을 하세요. Покажите дела христиан. 살지는 않고 Живите, как подобает 입술로만 христианам. 이러쿵저러쿵 하는 거 좀 하지 마세요. Хватит нам уже, вместо того, чтобы жить как христиане, только устами говорить и 하나님의 рассуждать. 나라는 말에 있는 것이 아니에요. Царство Божие не в слове ведь, 능력에 а 있습니다. в силе. 그래서 성경을 그렇게 아는데 Поэтому хорошо, ладно, вы так хорошо знаете Библию. 하나님의 능력이 그래서 당신 삶에서 어떻게 나타나는데 А как же тогда проявляется сила Божья?
이렇게 물어야 돼요. Надо 우리는. вот так спрашивать всех нас, всем нам задать такой вопрос. 우리 필요한 만큼 알고 있어요. Сколько нужно, мы уже все знаем. 우리 구원받고 Да. 신앙생활하는데 부족함 없어요. 우리 Ни в 지식. чем недостатка нет наших знаний для получения спасения жизни в вере. 문제는 Проблема лишь 그 что? 말씀과 그 지식을 실체화시키는 거, 삶 속에서, 일상생활 속에서 그렇게 나스코가- 사는 것이 부족하다는 거죠. Что не хватает как раз практики, да, насколько мы эти знания, это или слова мы притворяем в этой жизни, живем. Вот этого не хватает. 힘도 좋은가 봐요. Видимо, много сил еще у 그렇게 людей. 살지도 않으면서 Да. 입술에는 웬 Как 힘이 они 그렇게 живут? 강한지. Отчего же в устах столько силы у них? 여러분, 우리 아는 걸로 충분하다니까요. Я вам говорю, что то, что мы знаем, этого вполне достаточно. 어떤 독특한 교리들 몰라도 아무 문제 Если 없어요. даже не будем знать какие-то особые какие-то доктрины, теории, это никаких проблем не будет. 몰라서 입을 다물고 있는 것이 아니라 Мы молчим не от того, что мы не знаем об 교회 этих 안에서 그런 учениях. 것들이 강조될 필요가 없기 때문에 말을 안 하는 Не 거예요. говорим, потому что не чувствуем необходимости вот это подчеркивать церкви. 그래서 여러분 입술로만 말로만 하는 поэтому 사람들 가까이 하지 마시고 Не приближайтесь к тем людьми, которые только устами говорят и говорят. 그 사람의 일상 생활을 통해서 하나님의 능력이 나타나는 것을 눈여겨 보라고요. А внимательно наблюдайте, как в их жизни проявляется действие Божие. 하나님이 기뻐하시는 쪽으로 붙으세요. Держитесь за тех людей, которые угодны Богу. 사람들이 어떤 것으로 쏠려 가더라도 흔들리지 말고 И не расшатывайся, как бы люди не нападали на вас там, с какими-то учениями, чем-то там заумными вещами. 충분합니다. Этого вполне достаточно, что вы 그래서 우리 имеете, 신앙 회복해야 знаете. 돼요. 회복. Давайте восстановим нашу веру. 모스크바도 И Московской 베제르도 церкви, и Питерской. 회복해야 됩니다. Нужно восстановить. 우리가 уже. 중심이 되지 않으면은 Если мы не будем центральными, да, центровыми, 다른 누가 кто другой 그런 생각을 하고 будет 살겠습니까? вот так размышлять и жить? 베제르 교회 많지만은 В Питере много церквей. 거듭난 사람들의 물이 있어요? Но есть такие, чтобы собирались только рожденные свыше люди. 만나기 어려워요. Сложно найти такие собрания. 그러면 이 많은 600만인가요? 이 사람들 Да, 어떡할 거예요? хорошо, а что тогда с этими людьми? Сколько населения в Питере? 6 миллионов, да что с ними делать? 우리가 600만을 건지지는 못해도 Мы не сможем, конечно, спасти всех 6 миллионов. 그래도 내 주변에 있는 사람은 건져 Но, 한둘이라도 по 건져야 крайней 될 거 мере, 아니에요. те, которые рядом со мной, один-два 보세요. человека, нужно же спасти. 2025년이 지나갔는데 Смотрите, уже прошел 2025 제가 год 모스크바 почти. 교회 형제 자매들에게 그 얘기했어요. Я же говорил уже как раз московским братьям и сестрам. 누구를 전도하셨습니까? Вы кому благовествовали? 당신 옆에 누가 앉아 있습니까? Кто рядом с вами теперь сидит? 거의 없어요. Никого нет новых. 뭐 그럼 우리끼리 좋아서 Тогда что, между собой 우리끼리만 только 좋아하면 되는 거예요? достаточно того, чтобы нам было только радостно и хорошо. 뭔가 생각에 문제가 있고 Значит, есть проблема в каких-то мыслях наших, 생활에 문제가 있는 겁니다. либо в образе жизни. 그래서 우리부터 Поэтому с самих себя надо начинать. 우리부터 새로워져야 됩니다. Мы должны обновляться сами. 그리고 빼째르는요. И что касается питерской церкви, 지금 여기 있는 사람들 хотя бы на основе вас, присутствующих здесь, 희생할 마음이 있는 사람들이잖아요. вы же все же готовы жертвовать собою, да? 그리고 교회가 젊어진 것 И 같아요. мне кажется, ваша церковь молодеет. 무슨 일이든지 할 수 있을 것 Мне 같은데요. кажется, вы все можете преодолеть. 하여튼 주님을 위해서 조금 Поэтому давайте ради Господа, 불타오릅시다. пусть возгоримся опять пламенем огня, 그래서 성경 읽는 Да. 것부터 새롭게 다시 начиная, 시작하세요. обновляемся уже с чтения Библии. 예, 뭐 여러 가지 어려운 일들이 있었겠지만은 Конечно, знаю, что все равно есть какие-то были трудности свои. 글쎄요, 여러분은 실제로 안 그럴 수도 있는데 Может быть, это и вас не касается. 저는 겉으로만 봤을 때 Но когда вот внешне только смотрю, 여기 와서 역대 집회를 하는 동안에 вот пока за все время, что я приезжал и проводил семинарские занятия, 이거 형제 자매들이 가장 태만하게 집회에 임하고 있구나 하는 생각을 하게 돼요. ну извините меня, но я прихожу к мысли, да, что почему-то ленятся люди приходить на библейские семинары, тем самым живут ленивой духовной жизнью. 다른 목사님들 여러분 그렇게 말하는 건 어려울 거예요. Наверное, другим пасторам, служителям сложно будет вам это говорить в открытую. 제가 무슨 생각까지 한 줄 아세요? Вы знаете, до чего я дошел в мыслях? 우리는 Мы 바뀌어야 됩니다. должны меняться. 저도 바뀔 테니까 Я 같이 буду 바뀌어 меняться. 가자고요. Давайте 같이. вместе будем меняться. 그래서 Вместе. И тогда 틀림없이 точно
이 교회가 복음과 연결됐을 А 때는 когда вот эта церковь будет тесно связана с Евангелием, да, благовестием, 이 교회를 통해서 что-то- 하시고자 하는 하나님의 뜻이 있다는 겁니다. значит, есть воля Божия, то, что Он хочет совершить через эту церковь. 분명하게 있습니다. Явно есть воля. 내 한 사람의 신앙 겨우겨우 보존하는 식으로 신앙생활하지 마세요. Давайте не будем жить духовной жизнью, чтобы еле-еле как бы сохранить, продержать свою духовную жизнь. 나중에 주님 앞에 섰을 때 Потому что когда предстанем потом перед 부끄럽게 될 Господом, 겁니다. будет стыдно. 우리에게 징계는 없지만 Наказания-то уже нет у нас, но 부끄러움은 있습니다. стыдно будет. 근데 영원한 부끄러움이 될 И 거예요. это будет еще вечным стыдом. 그래서 우리가 Поэтому 언제 주님 오실지 не знаем 모르지만 хоть когда придет Господь наш. 하여튼 남은 시간 소홀히 하지 말고 Но 최선을 поэтому давайте 다해서 не будем небрежно относиться к оставшемуся времени, приложим все усилия и 안으로는 силы. 서로 사랑하고 Изнутри церкви будем любить друг друга, 밖으로는 а вне 어떻게 церкви 해서든지 한 любым 사람이라도 путем 건져보려고 хотя бы еще одного 함께 человека 기도하고 함께 спасти, вместе 전하고 이런 подвязаться в 교회가 됐으면 молитве, 좋겠습니다. да, чтобы вместе благовествовали. Желаем, чтобы ваша церковь была такой. 예, 뭐 새롭게 말씀을 듣는 분들이 없어서 제가 그냥 조금 자유롭게 이런저런 Но сейчас я 얘기했습니다. позволю себе говорить немножко посвободнее, поскольку нет особо людей, которые бы заново слушали 어찌됐든 полностью. 짧은 3일의 시간이지만은 То есть за короткое 3 дня времени, 직접 개인적인 어떤 교제를 나누지 않았더라도 даже если я лично не общался с кем-то, в 여러분을 отдельности, 이렇게 주 안에서 보고 가는 것만으로도 충분히 힘이 됩니다. вполне то, что я видел вас, да, в Господе, и ухожу, это для меня вполне сила. 자, 그래서 여러분에게 오히려 또 감사드리는 부분도 있습니다. Поэтому все равно я вам всем очень благодарен. 어찌됐든 세르게이 목사님 중심으로 Но желаю, чтобы благодаря пастору Сергею вы 마음을 하나로 모으고 были в единодушии, 그 가운데 이- 내 교회는 내가 세운다는 주님의 말씀을 믿으시기 и 바랍니다. чтобы обязательно помнить слова Господа, когда Он сказал, что церковь мою я построю. 그래서 주님이 세우실 거니까 Господь созидает церковь, 하여튼 а вы 주님 쪽으로 잘 붙으세요. прикрепитесь крепко к Господу. 능히 그러시리라고 Но я 생각합니다. верю, что вам это будет возможно. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 Святой наш Бог 감사합니다. Отец, полный любви, благодати, благодарим Тебя. 저희를 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 Спасибо, 감사합니다. Господь, что Ты искупил и даешь нам жить, уповая на Царство Небесное. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않도록 일깨워 주시옵소서. Пробуждай нас, Господь, чтобы мы жили, не забывая о втором пришествии Иисуса. 빼째르 교회를 일으키셔서 주님의 능력이 나타나는 모범적인 교회가 될 수 있도록 은혜 베풀어 Подними, Господь, 주시옵소서. Питерскую церковь, чтобы эта церковь в Господе Иисусе была примерной церковью, Господь. 이 교회를 통해서 이루시고자 하는 하나님의 뜻도 속히 이루어 И пусть 주시옵소서. воля Божия по отношению к этой церкви как можно быстрее исполнилась. 돌아가는 발걸음도 안전히 Благослови 보호하여 все наши стопы 주시옵소서. домой, чтобы благополучно мы вернулись. 주 예수 Во 그리스도의 имя 이름으로 Господа Иисуса 기도드립니다. Христа мы молимся. 아멘. Аминь. 찬송